Добрый день, меня зовут Айдар Муждабаев. Это программа «Бугюн» в прямом эфире телеканала АТР сегодня. И я проведу с вами 2 часа. Потом будет Гульсум Халилова, потом будут новости и все-все то, что у нас обычно бывает. Каждый день мы что-то новое, интересное рассказываем своим зрителям, которые живут как на оккупированной территории, временно оккупированной территории, так и на всей территории Украины, в совершенно разных странах Запада, вплоть до Новой Зеландии. И недавно был зритель, который мне написал, что он нас смотрит, по-моему, спорит, нет, с Папуа-Новой Гвинеи, что-то такое. Гучіше. Да. Вот. Это пані Наталя Белецер. Дуже приємно, вітаю усіх. Пані Наталя моя перша гостя сьогодні. Я дуже радий її бачити тут, тому що, як то кажуть, вона була однією з засновниць того закону, який ухвалила Верховна Рада України, закону про корінні народи України. І зараз я, звісно, хочу почати нашу розмову саме з цієї теми. Ваше враження від того, що відбулося? Щире таке. Так. Ну, взагалі вся історія з цим законопроектом дуже тривала, дуже цікава, в чомусь дуже сумна, а в чомусь переможна. Я просто хочу нагадати, що я брала участь у розробці не тільки версії законопроекту, який був ухвалений, а в 96-му році ще, одразу після ухвалення нової Конституції України, восени ми, така міжвідомча робоча група, ініційована тодішнім Міністерством юстиції, розробила дуже, от я його перечитую, сучасний, досконалий, вичерпний законопроект про статус кримсько-татарського народу. Тоді не згадували караїмів і кримчаків, ну, в силу їхньої малочисельності, глибокої асимільованості, не дуже такої вираженої, скажімо так, політичної активності. Він був, до речі, перекладений англійською мовою. Він високі оцінки від деяких міжнародних експертів отримав. Тоді ж була розроблена така концепція стратегії України в галузі захисту прав корінних народів. 96-й рік. Можете собі уявити? Не можу. Ну ось, і я тепер не можу. Отака дивна історія з цим. Вона заслуговує на те, щоб записати її окремо в повному вигляді. Після того, ви пам'ятаєте, скільки було спроб, там і Безсмертний, і Кличко, і такі слабкуваті версії. І ось нарешті все начебто закінчилося, але ще не зовсім, бо ну, це суто рамковий, дуже поміркований, дуже обережний. Базовий закон. Оцей сучасний. Без будь-якого натяку на радикалізм чи щось таке, що може підбурювати когось до чогось. І на подив, я думаю, не тільки мій, а й ваш, і багатьох ще, саме це законопроект. Не мова, не освіта, навіть не футболки «Слава Україні», героям слава, не дає спокою Росії, російському президенту. И лично Путину. Редко, когда он лично чем-то взбешен. Обычно говорят его помощники, всякие жирики, шарики, вот эти всякие Скобеевы, да, они там плюются, рвут на себе рубахи, говорят, мы там все там Украину там всех перебьем, захватим, освободим и так далее. Тут тот редкий случай, когда лично фюрер был задет, и, казалось бы, чем? Сугубо, казалось бы, внутриукраинским вопросом о коренных народов. Украина, у него, кстати, в России есть такой закон, когда-то принятый, да? Там два федеральных закона, ну вот, про малочисельные коренные народы. Я думаю, что про них никто, кроме как в России, не знает, и в России про них никто не знает, кроме некоторых народов, может быть. И тут вдруг Украина принимает закон, абсолютно рамочный, базовый, спокойный, вообще просто формулировки, определения. По сути дела, мы имеем дело с таблицей определений.
Что есть что? Что такое коренной народ? Кто они такие? Там, ну и так далее. Да, базовый закон. Да, і Такая далі так у азбука. відповідності до такого документу м'якого права, як Декларація ООН Ну да. про права корінних народів. Тобто, ну, не можна було очікувати такої реакції саме на нього. Не, І ви дуже... я ждал, я знал. Да? Потому что я знаю, что любое, где упоминаются крымские татары и где упоминается коренной народ, вот хотите разделить Путина, скажите два слова, крымские татары, или скажите два слова, коренной народ, имеется в виду Украины, он сразу знает, про кого идет речь. Да. И это вот здесь кость в горле, потому что это отрицание русского Крыма. Вот и все. Ви знаєте, це більш-менш раціональне пояснення. При тому я б хотіла привернути вашу увагу, що тут чітко простежується той же ж психологічний стан табуювання. От як прізвище Навального ніколи ж не згадується, да. Табуйована. Там, отой німецький пацієнт, там, отой блогер, той громадянин, про якого ви згадуєте, уникаючи називати прізвище. Так само зверніть увагу не тільки у самого Путіна, а у всіх ті, хто йому підспівує таким струнким хором, також кримські татари ніде не згадуються. І це, як на мене, ви знаєте, вже справа не політики, не соціальної психології, а скоріше психотерапевта чи психоаналітика. Бо це щось перемкнуто. Нет, в а я думаю, висках. что нет, я не согласен. Я считаю, что это абсолютно рациональное поведение, потому что если Путин начнет говорить крымские татары, и коренной народ Украины крымские татары, он это не может выговорить в принципе, Да. потому что тогда что он делает в Крыму? Ну просто, если коренной народ Украины, крымские татары, коренной народ Крыма, то что ты делаешь в Крыму? Какой русский Крым? О чем ты тут всем рассказываешь, да? И я просто вот вижу смерть Кощееву, ну не физическую, я не знаю, сколько он проживет, но такую ментальную, вот эти три шага, закон вот этот, закон о крымских татарах и Конституцию Украины, вот тогда от него можно будет прикуривать просто, вот реально. Потому что когда Украина объявит Крым своей автономией своего народа, коренного, который неотъемлемая часть Украины, и к этому никто не может придраться, потому что есть ООН, есть хартии, есть европейские хартии. Это поддержит весь Евросоюз и весь Запад поддержит. Вот тогда с нашим Кощеем-то совсем будет плохо. Так, з іншого боку, я б хотіла, щоб ми всі щиро подякували Путіну, бо різко зрос інтерес до цієї теми, до проблеми корінних народів в світі, в Да, Україні, наконец мы в начали в этом Криму, разбираться все. який би ніколи не відбувся, Точно. якби не така реакція. Сколько вы книг издали, написали? Вы каждому народному депутату дали. Но не все умеют читать, понимаете, и не хотят читать. Вы же все разжевали просто, просто на пальцах. Кто такие коренные народы, национальные меньшинства, это определение. Вот. И никто не хотел это читать, слышать, ну как бы это все недоречно было, да? А сейчас, когда Зеленский внес, выясняется, что это слабое место Путина, и что как раз это его больше всего дратует. И я думаю, что вот если идти этим путем дальше, да, мы увидим еще более истерическую реакцию, которая будет еще хлеще показывать миру, больше, чем любая крымская платформа. Я прошу прощения, я за крымскую платформу, и мы это обсудим, да? Но вот реакция Путина на наши не слова, а действия, она очень серьезная. Это показатель того, что хорошие сапоги. Ви знаєте, я б ще до чого хотіла привернути увагу. Ну, ви дуже слушно зауважили, що різко зріс інтерес до цієї теми, проблеми, прав, саме відмінності корінних народів від етнічних спільнот в Україні. Це все правильно і це дуже важливо. Але я б хотіла зауважити, що дуже цікаве завдяки саме російській і путінській реакції у світі зрос інтерес до цієї теми, такої, як корінні народи в Україні. І ось на конкретному прикладі я отримала повідомлення від співробітників такої фундації Україна-США.
US-Ukraine Foundation, що дуже зацікавились цією темою в Сполучених Штатах і просять або про інтерв'ю, або про якийсь письмовий У вас? такий все. І в результаті, ну, я, можна сказати, в співавторстві з директором нашого інституту, паном Маркіяном Білинським, з його бездоганною англійською, підготувала на цю тему 2 статті. Тобто одна стаття про законопроєкт і все, що навколо нього відбувається, і головне, заключною частиною, яка зветься «Наступні кроки». Клас. І, значить, вона вже готова, і я сподіваюся, що днями з'явиться на сайті фундації. Це дуже важливо для всіх англомовних читачів, бо і конгресмени, сенатори американські так, ну, заходять на цей сайт, дуже ним цікавляться. Так що, бачите, без всієї цієї реакції нічого подібного не відбулося. Ну, якийсь там в Україні прийняли рамковий закон. Нет, это все спасибо Путину, который действительно, его начали, что это его так взволновало, начали читать, а тут пани Белицер взяла і написала. І ще один аспект, який ми, мені здається, трохи недооцінюємо із закордонних реакцій. Україна-Туреччина. Ви знаєте, що Туреччина ж зазначена, визнана офіційно стратегією національної безпеки України як стратегічний партнер. І ви знаєте, який шалений тиск не витримує Путін своїх дружніх, неймовірно дружніх відносин з президентом Ердоганом, і тут його зносить на українській темі знов-таки. І що? Ну, там, знаєте, оце пляжно-курортно-томатні війни, які ніякого успіху не принесли Росії, від усього відмовилися, знов друзі, обійми, партнери там, і таке інше. І що робить Туреччина? Під час от нещодавнього візиту в червні групи українських депутатів з парламентаріями Туреччини вони зустрічалися, і на тлі отої розпалу російського гніву Мустафа Шентоп, це спікер, голова великих зборів Туреччини, турецького парламенту, на весь світ віщає, що Туреччина дуже високо оцінює оці законодавчі ініціативи України. Вона вітає подання президентом України цей законопроект. Туреччина сподівається, що український парламент проголосує за цей законопроект, а також в подальшому ухвалить закон про статус кримсько-татарського народу. І чим закінчує? Без усякого сумніву, такі законодавчі ініціативи підвищують авторитет України на міжнародній арені і безсумнівно будуть сприяти успіху такої ініціативи України, як Кримська платформа. Класс. Просто круг замкнувся. Це просто треба знати і дуже цінувати. Да, вы знаете, спасибо вам большое, что вы об этом сказали, сакцентировали внимание. Я этого, честно, не знал. Так треба ж відстежувати. Но это, да, ну и простите меня, пожалуйста. Я был в небольшом отпуске, поэтому не следил. А я, як експерт, просто змушена практично кожного дня 3 англомовні турецькі сайти проглядати і 3 азербайджанські, бо цей південний напрямок в нашій зовнішній політиці дуже важливий, хоча б з огляду на Крим, на проблеми безпеки Чорноморського слушайте, но это вот, смотрите. А у нас недостатньо йому уваги. Вот что произошло, да? Президент Зеленский нашел политическую волю внести этот закон в парламент до Крымской платформы за 2 месяца, да? Успех у этого закона невероятный. Россия в бешенстве, Турция поддерживает Крымскую платформу
и, и говорит Украине комплименты на самом высоком уровне. Да. К нам приезжают, по крайней мере, президенты всех соседних стран, ну, начиная с Польши, наверное, от Германии будет министр иностранных дел, не знаю. От Америки немножко ниже статус, но все равно, да. Это в первую, вот когда говорят, знаете, вот американцы там пришлют всего лишь там министра энергетики. Во-первых, он не всего лишь, а очень известная личность в Америке. Он был, по-моему, хотел баллотироваться в президенты. Его знают, его любят. Он очень антироссийский, этот министр транспорта. Пит его зовут. Вот. И с ним надо тут делать интервью, приглашать его как только можно. Он очень может многое такого сказать, что нас воодушевит. На самом деле это не обязательно должен быть там глава Госдепа или там президент, хотя было бы хорошо, конечно. Но важно, что этим нам дают понять, что это ваше дело, в первую очередь, Крым. Это вы должны с этого начать. Это вы должны тянуть. И на следующую платформу уже приедут все. Они сейчас посмотрят, как это прошло, что там будет, да, как выступит президент Зеленский, какие там будут документы, какие там будут реакции, да. И я думаю, что это просто пока такая осторожное представительство такое, хотя все поддерживают, ну как можно не поддерживать, да. Но если это пройдет успешно, а я надеюсь, что пройдет успешно, то через полгода-год все будет совсем по-другому, и это очень важное такое направление давления на Путина, на Россию. Я довгу річ произнес. Я про Кримську платформу вас хотів спросити. Щодо Кримської платформи. Ну, поки що це, я так розумію, в Україні розроблено, ну, переважно концептуальне бачення. 5 напрямків, 5 рівнів. Очень концептуальное. И тут был у меня Арестович Алексей неделю назад. И он сказал, что будет на платформе, будет более подробная стратегия, которую мы предоставим и с украинское правительство предоставит, и украинским гражданам, и международным партнерам. Вот будем ждать. Извините, я уточню Ну, просто. ми не будемо обговорювати 5 напрямків, це надто широка тема. Що стосується от корінних народів і кримських татар. Ну, звісно, дуже приємно, що така реакція, такий інтерес, таке схвалення і, ну, майже безпрецедентне голосування. Ви ж зверніть увагу. Понад конституційна більшість. Це фантастика. Фантастика. Когда такое было еще в последний раз? Когда за НАТО и ЕС голосовали, тогда было такое Да, же. але знаєте, які в мене побоювання є? Що після такого успіху всі дуже задоволені, і законодавці наші в першу чергу, і розслабилися. Щодо Кримської платформи вже нічого більше не ухвалять, це зрозуміло, але принаймні зробити те, чого домагаються українські експерти, включно з кримськими татарами. Наголосити на тому, що це є лише перший крок, який показує напрям, в якому буде розвиватися в подальшому. Ну, така законодавча дорожня карта. Дорожня карта законодавча. Просто оголосити, дати зрозуміти. Бо якщо це єдиний приклад турботи про кримських татар, то вони ніяким разом нікого не можуть задовольнити. Це буде просто ганьба, і це буде фейк, і про це всі будуть говорити. Да, і буде розчарування. Такого, я думаю, не може бути. При тому, що всі практично документи, які мають входити в цей пакет законодавчий, вони ж всі пророблені, вони всі підготовлені. Бери, вноси, голосуй, отримай славу і заходь в історію. Да. Запиши, що тут брали участь там сучасне там, і Мінреінтеграції, і Офіс президента, і будь-хто. Зроби знов так, що це знов подає президент, будь ласка, від будь-яких суб'єктів. Но скористайся тим, що варто. Я думаю, что президент сейчас понял, какой эффект от этого закона. Он понял, что назад дороги уже нет, и зачем назад, когда иди вперед, и просто Путин бесится, общество поддерживает, как патриотический акт и так далее. То есть абсолютно ничего не вкладывая, никаких усилий, можно действительно сделать полезное историческое дело. Вот я еще, когда Порошенко был, я писал... Ну, у нас просто беседа же, не то, что интервью. Я тоже могу вам что-то рассказать. Когда еще был Порошенко, я писал: Петр Алексеевич, вам так легко войти в историю,
Поскольку известна вот эта истина библейская, что кто спас одного человека, тот спас весь мир. А кто спас целый народ, тот вообще спас вселенную. И вы войдете в историю просто... Даже если все остальное забудется, вот с этим вы в историю точно войдете, просто в учебник вы войдете точно. Хотя бы с одним с этим, да? К сожалению, политической воли, каких-то расчеты там были, просчеты. Я считаю, это ошибка огромная, что Порошенко не внес. Теперь Зеленский. Вот 2 года, 3 месяца прошло, Зеленский внес. Я тоже с самого начала говорил, Владимир Александрович, вы хотите войти в историю, это очень просто. Спасите один народ, дайте ему шанс на будущее. Нарисуйте будущее крымским татарам и затвердите его в Конституции. И уже этим вы войдете в историю просто автоматически. Вашими именами, вашим именем крымские татары начнут улицы называть, как мы называли улицы Сахарова, Мустафы Джемилева, Петра Григоренко. Ну, вы же знаете, что мы за народ, да, как благодарный какой, что в каждом крымском поселке есть улица Сахарова, Григоренко и политических диссидентов советских. Да. То есть это тот случай, когда путь для политика в историю открыт, и он достаточно прост. У него есть конституционное большинство, как мы увидели. То есть на этом остановиться – это позор. Продолжить эту дорогу – это слава и честь. Извините да. Достатньо в оточенні людей, які можуть донести до нашого чинного президента цю думку. Не знаю, ну хтось доніс, що треба підписувати цей закон. Хтось доніс? Ну, кажуть, що це може бути Рустем Умєров, може бути Рефат Чубаров, може бути Мустафа Джемілєв, може вони разом. Я не знаю, хто там в офісі. Ну, я навіть думати про це що не хочу. Вельмишановний Мустафа Джемілєв і Ахтем Чийгоззе – це Європейська солідарність, то я не думаю, щоб вони аж такий мали вплив. Рустем Умєров – це «Голос», так? Ну, знаєте, тут же справа не в тому, в якій партії ти. Справа в тому, чи можеш ти з кимось комунікувати і пояснювати офісу, там, людям, які кожен день цим не займаються, наскільки це важливо, особливо, якщо ми заявляємо про створення кримської на постійній основе крымской платформы. Я думаю, что в чем еще польза этой платформы? Она же действительно станет регулярной. То есть в один раз собирать ее нет смысла. И каждой следующей платформе мы должны будем показывать и себе, и своему народу, и мировому сообществу, что мы сделали еще один шаг по пути возвращения Крыма. Законодательные шаги в отношении Крыма, это могут быть то, что мы говорили, закон о крымских татарах, коренном народе, это изменение 10 раздела Конституции, где по-другому написать не АРК, а государственная автономия в складе Украины на базе права коренного народа Украины, ну так как вот что написано, да. А дальше безгранично. Можно правительство в изгнании, можно министерства создавать какие-то, можно делать представительство Крыма в международных организациях, то есть в рамках украинского посольства там делать какие-то еще, то есть как это выглядели вещи. Перспективи дуже широкі і дуже позитивні. Я тільки до цього хотіла додати те, на що мало звертають уваги все ж таки. І експерти, і політики, і законодавці, а серед громадських організацій правозахисних найбільші і найвідоміші, найавторитетніші організації. Йдеться про Конвенцію Міжнародної організації права праці номер 169. Я просто хочу нагадати всім, що це єдиний міжнародно зобов'язуючий документ, це про права корінних та племінних народів в незалежних державах. Підкреслюю, в незалежних державах. Єдиний юридично зобов'язуючий документ, який передбачає звіти періодичні, міжнародний моніторинг зобов'язань, тобто на відміну від документа так званого м'якого права, яким є Декларація ООН про права корінних народів, це зовсім інший рівень. Це реальні зобов'язання країни, держави, яка його ратифікувала. І тому, щоб ратифікувати, також потрібен закон. І хочу нагадати, що експертам насправді має бути добре відоме, що міжнародні моніторингові структури, там і ООНівські, і Ради Європи, не один раз
наполегливо рекомендували Україні розглянути можливість приєднання шляхом ратифікації Конвенції МОП номер 169. Ігнор повний. Тобто, ви розумієте, наскільки виграв би цей пакет законодавчий, якби він був доповнений ще таким потужним інструментом, розумію. реальним інструментом гарантії прав корінних Я народів. наведу вам ще один приклад. Є від 2 лютого резолюція 2 чи 20 якогось лютого, 2 лютого, здається, резолюція Європейського парламенту, яка має назву про асоціацію України з ЄС. І там є стаття 60, яка повністю стосується кримсько-татарського народу, який, як ми вже знаємо, корінний народ України. Так, слухайте, вона ж не виконана, її ж не виконано. І жодної реакції немає. Я думаю, що хтось запитає на цій платформі, запитає в нашого уряду, а чому ось ми, європейські країни, ми прибули сюди, є резолюція Європейського парламенту, чому ви якісь статті виконуєте, а статтю 60 чомусь стосовно кримських татар ви якось забули? Це теж питання. Я, Айдер, хочу нагадати, що це взагалі в ширшому контексті має розглядатися. Хочу нагадати, що фактично резолюції Європарламенту, а в 2016 році їх було 2 – в січні і в квітні, Так, здається. я пам'ятаю. І це були єдині на той час міжнародні резолюції по Криму, де чітко було зазначено, в тому числі термінологічно, Так. кримські татари, корінний народ. І знаєте що? Ані Рада Європи, ані я ОБСЄ, ніхто ані тоді Україна, це не писав. ані А Україна. Європарламент писав ще тоді. Я дуже вдячний. Я впевнений, що це депутати вносять, контролюють ці терміни. І я думаю, що це Польща, це Литва, це представники інших країн, які знають про Україну, про Крим, які пояснюють колегам, що це таке і навіщо це робити. І ви дуже вірно згадали резолюції 16-го року, де так само було написано. І дуже чітка резолюція цього року, де повторена, це просто по словах повторено. Там про підтримку того всього другого, і в частності окремо, зокрема, означено канал АТР. І там, і в резолюції 16-го року, і в резолюції 21-го року Європейський Союз наполягає, щоб Україна створила сталий механізм фінансової та технічної підтримки телеканалу АТР, щоб він мав можливість мовити на Крим. Да, ну от про це треба казати. Треба не тільки на АТР ці речі проговорювати. Треба пробиватися також на центральні телеканали. Ну, а хто ж туди проб'ється? Вони навіть не хочуть, щоб їх транслювали на Крим. Вони ж закодовані. Вони, знаєте, як алкоголік кодується. Ось так телеканали більшість закодувалися тільки не від алкоголізму, закодувалися від мешканців окупованих територій. Просто вони, ну це коммерцийно невыгодно. Они же говорят, вот у нас нет рекламы, нет. Из Крыма никто рекламу не дает, так? То есть коммерчески невыгодно. С Донбасса тоже. Они посчитали, там 1+1, еще кто-то еще, и сказали, ну мы не хотим. И в итоге осталось всего несколько каналов, включая АТР, которые не закодированы, которые могут люди через спутниковые тарелки смотреть просто так, без кодов, без устройств вот этих, да? А остальным просто, как вы сказали, центральным каналам наплевать, но кроме Суспільного. Ну, це ганьба. Ця історія з кодуванням центральних телеканалів, мені просто боляче це згадувати і про це казати. Але оці теми, такі гарячі, стільки треба оцієї просвітницької, роз'яснювальної роботи. Бо навіть, я думаю, більшість тих, хто підтримує цей законопроект, так, ну, більш-менш символічно, виходить з того, що нарешті якась справедливість щодо кримських татар буде здійснено. І абсолютно
не наголошують на тому, наскільки це в національних інтересах. Так это не в тільки первую кримських очередь в татар. интересах Украины. В первую України, очередь. українського суспільства, українського уряду, українського іміджу Ой, і таке інше. пані Наталья, а помните, как сразу, по-моему, Арсен Жумаделов, ну какой-то остроумный человек, по-моему, Арсен все-таки написал, когда этот закон был внесен, он написал, это маленький шаг для крымских татар и огромный скачок для Украины. Потому что мы сейчас в оккупации, понятно, что это будет не сейчас. Но осознание Украины, своего коренного народа крымских татар и законодательное закрепление его прав – это просто полет в космос. Вот, учитывая, что 25 лет мы не могли это сделать, и вот вы вспоминали, 96-й год, это в воду вступит, Алоч, 25 лет и 7, и 8 лет после Майдана еще. Да. До речі, просто згадуючи ці 25 років, хочу сказати, що тоді міністром юстиції був Сергій Головатий, зараз дуже відомий по справах Конституційного суду. А найактивнішу участь у роботі цієї міжвідомчої робочої групи брав Рефат Чубаров. Розумієте, яка тягла історія, який 25 років. Смотрите, но дело в том, это, видимо, карма нашего народа. Крымские татары всегда добиваются восстановления своих прав, но это длится, к сожалению, очень долго. Это я не шучу, это так, это так вот и есть. Ну, а з Арсеном ми ж разом брали участь у всіх цих нових розробках. А чому я згадала Головатого? Тому що він, як юрист, на мій погляд, ну, мабуть, це ж таки найпотужніший, чи один з найпотужніших міжнародників і конституціоналістів України. Він провідну роль відігравав в напрацюванні оцього драфту нового 10-го розділу Конституції України. Причому це була така блискуча робота, ну просто настільки досконало, кожне речення, кожен термін, все перевірено на відповідність і міжнародним нормам і стандартам, і внутрішньому законодавству. Як все це узгоджено було? Ну просто не можна допустити, тому я все ж таки вважаю, що треба, ну, може, вам звернутися безпосередньо, мати зустріч з міністром Ткаченко, просто цю проблему обговорити, і що ви звертаєтесь за порадою, за допомогою, як оцю дискусію, яка так успішно точиться на каналі АТР, ширше винести на загальноукраїнську аудиторію. Ну, може, він підкаже, краще до Путіна звернутися. Ефективніше буде. Бо я жартую, звісно, але ми ж бачимо, який ефект. Ні, ну ви згодні, що треба шукати шляхи, щоб це не було в цьому вузькому просторі? То, что вы говорите, абсолютно имеет рацию, и с Ткаченко нужно разговаривать, и с другими министрами, потому что это должна быть тема, если вот действительно люди хотят дальше идти по этому пути, а это, ну, очевидно, так и должно быть, и так и будет, да, то где-то, по крайней мере, раз в месяц этой проблеме должно быть посвящено какое-то ток-шоу. Это должно где-то показывать. Причем мы же, если у нас были бы возможности, чисто финансовые вопросы, это просто вопрос финансов. У нас было очень крутое ток-шоу «Мост», на котором мы связывали Крым с Украиной. Здесь сидели политики, ведущие от разных партий, от «Слуг народа», ну, кроме ОПЗЖ, да, которым просто этой страны не надо. И вот это ток-шоу, в принципе, мы готовы транслировать на любой центральный канал, если они хотят это показывать, да, в прямом эфире, делать коллаборации какие-то вместе с кем-то. То есть мы отдавать готовы все. Нам ничего не надо, у нас цель одна, чтобы больше людей про это знало. Но вот о чем мы говорим про центральные каналы, там, про министра, что он кому-то там что-то может приказать, и кто-то что-то там выполнит, я не знаю. Вот. Но если у нас вот до сих пор нет возможности восстановить это ток-шоу, оно выходило раз в неделю, раз в 2 недели, раз в месяц, как у нас денег хватало. Просто каждый выпуск стоит денег. Это было совершенно блестящее ток-шоу. Я уверен, что мы его восстановим, когда у нас будут финансовые возможности. И я хочу, чтобы
на ток-шоу украинских, конечно, поднимались эти вопросы. Потому что, если это так и дратует Путина, что ж мы равнодушные такие, что ж мы не понимаем, о чем идет речь? Но, слава богу, начало доходить сейчас. И сейчас уже никто, наверное, кроме совсем уже врагов и идиотов, не спутает, что такое коренной народ Украины, а что такое национально-этническая группа. Как, допустим, кто там, не знаю, венгры, болгары, українські, там, хто угодно. Це все наші граждані, но другое. Це така трохи чутлива тема. Я бачу, що осучаснення українського закону про національні меншини, а це ті, кого ви назвали, це класичні, традиційні, саме національні меншини, чиї права захищені відповідним міжнародним законодавством, ратифікованим Україною, тобто Рамкова конвенція Ради Європи про національні меншини. Але тут, на мій погляд, наші законодавці, ломейкери, включно з Рустемом Умеровим, пішли по трохи такому популістському шляху. Вони вирішили, що сам термін «національні меншини» якийсь образливий, якийсь принизливий, і вирішили його замінити терміном «національні спільноти». А чому це погано? Я скажу чому. В першу чергу тому, що міжнародне законодавство не існує щодо national communities. То есть это термін свой внутрішній. Воно все про national minorities. Тобто треба десь всюди буде уточнюватися, що під українськими спільнотами маються на увазі міжнародний термін меншини. І це, просто, знаете, а может быть, тут Украина опережает весь мир в толерантности. Вы знаете, когда-то говорили инвалиды, потом сказали, что инвалиды говорить нельзя. Потом начали говорить, я просто это помню, я же работал, когда в журналистике 33 года работаю, как менялось вот это формирование. Потом стали говорить люди с особенными потребностями, да? Да? С особенными потребностями. Да. А до этого, последний термин, до этого было люди с ограниченными возможностями. И инвалиды, и с ограниченными возможностями были признаны нетолерантными, а лучше люди с особенными потребностями. Здесь нет ничего принизливого, и, может быть, ему неприятно чувствовать себя в меньшинстве. Даже вот просто я в меньшинстве не хочу быть, я хочу быть, не быть в меньшинстве. Хай буде суспільство там національне. Ви знаєте, це дуже цікава думка і дуже переконливий приклад з цією зміною термінології. І, просто це більше поваги, уваги, дійсно, до цих прошарків в суспільстві. І, звісно, Україна на сучасному етапі не має достатньої ваги, скажімо, на міжнародній арені, щоб ламати усталені тренди. Але як перспектива це цікаво. І я вже думала, що дійсно, є така двозначність. Деякі країни розрізняють національні меншини і етнічні меншини, маючи на увазі іммігрантського походження, тобто нові етнічні спільноти. А якщо все це буде спільноти, то їх легко. Традиційні, автохтонні, іммігрантські, і все це етнічні спільноти, так воно дуже непогано виглядає. Я ж про те і кажу. Так, знаете, со стороны послушал и думаю, что действительно, я просто помню, как в школе еще, вот когда тебя меньше, и когда говорят, да вас там мало, да вы там это... То есть, что такое мало? Помните, как Мустафа Джемилев сказал, вы довели численность моего народа в Крыму, уничтожили мой народ в Крыму, да? С 93% Крымлы до нуля в 1944 году, а сейчас упрекаете нас тем, что нас мало. Вы нас сначала уничтожили, а потом говорите, что вас слушать, вас мало, да? То есть права не зависят от количества, не права вот этих меньшин так национальных, ведь никто же не может запретить, наоборот, государство должно поддерживать изучение и венгерского языка, и румынского, и болгарского в местах, где живут эти люди, и культура. Да, они граждане Украины, но они абсолютно имеют такое же право, кроме политических прав, вот как коренные народы должны иметь, они же имеют все права гражданские, плюс, это же называется позитивная дискриминация, то есть плюс у них еще школы будут со своим языком, там преподавание в каких-то классах и так далее. Я якраз хотіла
вам заперечити, але ви самі зауважили. Це не просто, якщо меншість має мати прав не менше, ніж більшість, а навпаки, ознакою розвиненої демократії є підвищена увага до тих груп соціальних, етнічних і всяких інших, які в меншості, і тому disadvantages. Да. Тобто вони апріорі в гіршому становищі, ніж більшість. І тому я дуже зраділа, коли побачила в цьому новій версії законопроекту те, на чому ми наполягали весь час, тобто оце згадка про заходи посиленої підтримки. Це, до речі, термін, за який я боролася, бо раніше в драфтах, знаєте, який термін замість цього вживався? Позитивні дії. Угу. А ви вжили термін «позитивна дискримінація», яка також, Это знаєте... какой-то перверсивный, неправильный Значить, термин. я Да. вважаю, що оце affirmative action, найкращий український переклад, саме заходи посиленої підтримки, які тепер легітимно можуть бути вжиті саме до корінних народів, без всяких криків, а чому це їм надано більше прав, ніж там у більшості, ніж у... А от законодавчо закріплено у повній відповідності не просто до міжнародного права, а й до реальних практик розвинених демократичних держав світу. Я колись дуже детально вивчала цю тему. Вы знаете, у Украины, правда, есть шанс, вот если идти по этому пути и разрабатывать законы про вот этнические группы, про там, поддержку этнических групп, там, про поддержку коренного народа. Но это, понятно, отдельная тема. Оккупация это вообще как бы, да, но в принципе, то если это законодательство удосконалить, да, сделать его идеальным, соответствующим всем нормам, лучшим международным нормам. Потому что где так, а мы можем сделать так, что Украина станет законодательным примером даже для Европы. Если мы грамотно это законодательство примем, четко разграничим все и скажем, вот тут мы так помогаем, тут так, потому что, ну, вообще-то говоря, если вот человек сильный, образованный, умный и добрый, он всегда же поможет, не знаю, тому, кто младше, тому, кто слабее, тому, у кого там что-то не хватает. Он всегда ему что-то... Также и для украинцев, как бы большой нации европейской, и для Украины, это же, ну, я не скажу обязанность, но обязанность чести, скажем так. Это честь помогать людям, которые живут в Украине, такие же граждане, но у них есть особенные какие-то, я не знаю, как это назвать, но потребности особенные, да, которые государство не то, что оно с удовольствием должно им это давать. Как вот в Финляндии самым там строят школы, где там все диалекты изучают, где преподают там какие... И то самые недовольны, что и Финляндия какая богатая страна, да, но все равно заботу должен чувствовать каждый гражданин, будь он там, не знаю, этнический кореец или этнический венгер, и неважно. У него, если группа людей живет. Коренной народ это вообще отдельный. Вот сейчас мне очень важно, что люди начали понимать разницу, что вот эта дурь про коренной народ Украины русских или коренной народ Украины там венгров, вся эта лавочка закроется уже наконец, потому что, ну, это просто Скажіть, неправильно. У мене просто до вас питання. Чи можливо, що ця хвороблива, а я вважаю її все ж таки не раціональною, а хворобливою, реакція Путіна дійсно базується на такому повному незнанні оцього ані міжнародного права, ані власного російського права? Наоборот, он все знает. Как раз Путин все знает. Ну, тоді це лицемірство, ну, має бути начебто розраховано тільки на власну аудиторію. Ну, в основному, але да. оце таке, що вони ж подали, да, скаргу там і накляузничали, як обіцяли там в ПАРЕ, знаєте, да, Нет, цю в суд історію? они написали, в суд в Страсбурге написали. Причому от Україна має це чітко відстежувати, хто є хто. Ця заява в ПАРЕ, її варто
читати окремо, бо вона також була інспірована фактично, хоча йдеться там про національні меншини, але насправді знов-таки вся загвоздка для них – це оцей законопроект, закон про корінні народи. 28 підписантів, так? Із них 18 росіян і 4 серби, і по 2 Угорщина, Молдова і хтось третій. Ну, кого, І, звісно, Вірменія. на кого денег хватило, те... Ну і все. Ні, ну ви знаєте, це просто мене останнім часом турбує оця певна розмитість зовнішньої політики України, і вже невідомо, хто нею керує, хто за неї відповідає, і хто виступає з абсолютно протилежними речами. Арахамія, ви ж знаєте, у нас Знаю, главний да. спікер. І да. потім, значить, змушені представники Міністерства закордонних справ выступати з поясненнями, з тлумаченнями. Представляете, как сейчас Кулеби, да, например? Ну, я надеюсь, что просто Арахамию уже настолько хорошо знают в мире, что вопросы не задавать уже будут. А так спрашивают, вы правда собираетесь шантажировать мир ядерным оружием? Там? Ні, ну Да. це не вперше і не він один, і мене це просто лякає і шокує. І ще й тому, що, ну, ви знаєте, який був успішний посол України в цій же ж Туреччині? Андрій Сигіба. Він, до речі, для всієї аудиторії має бути важливо і цікаво. В 2019 році в Туреччині був визнаний послом року. Забрали його, прибрали, а як успішно розвивалася за нього оця взаємодія партнерська, стратегічна. І що, зробили його ще одним заступником, відповідальним за міжнародну політику, за зовнішню політику. Це вже другим в Офісі президента. І що? Надало це цілісності, якоїсь структурованности, стратегичности у зовнішней политике? Ну, знаете, я думаю, что нет, и я думаю, что это только маленький один пример. Вообще, конечно, президенту стоит навести порядок во внешней политике. Да. И наверное, Да. некоторым людям надо сказать, что внешняя политика – это не их тема. И пусть они занимаются Вот, тем, в чем они... абсолютно, Да, и абсолютно чтобы точно. Кулеба потом не краснел ни перед кем, не объяснял. У него нет времени на это. Ему сейчас нужно, чтобы как можно больше президентов, премьер-министров приехал, министров иностранных дел, чтобы была полная платформа. И в это время мы какие-то... Причем цитаты такие, и причем они говорят, что нас неправильно поняли, мы не это имели в виду, у нас выдернули из контекста. Ты не говорите вы таких вещей, и никто выдергивать не будет. Не надо про Китай, про коммунистическую партию Китая. Ну вот ты не знаешь, Ой. что такое Компартия Китая. И не говори никому. Или скажи жене. Скажи, вот в Китае клево там, да, ну и спокойно. Да. Не знаешь ты ничего про там ядерный шантаж, там, и мы, как получается, шантажирует мир, это как Кимы, что ли, в Корее, да? Понятно, что выдранный из Кортеса, это если бы докобы, просто не говори про это, не надо такие слова употреблять. Или президент скажи, вот ты и ты вот говорите по внешней политике, а вот ты и ты, пожалуйста, никогда. Тем более накануне визитов к Байдену, накануне Крымской платформы. Это же просто прямой вред президенту. Как бы они не со зла, наверное, просто по недоумию, там, по недознанию. Да? Ну, это надо что-то порядок нести. Вы говорите, что нет порядка, я согласен. Це дуже важливо. Дійсно, це болісна тема, бо в роздрай, таке враження, пішла ця наша зовнішня політика. І зверніть увагу, не тільки наїзди на Сполучені Штати з різних кінців, і оце вихвалення Китаю, ну, дуже добре. Партнер торгово-економічний, це нікуди не діватися, і не тільки Україна, всі, включно з тими ж Сполученими Штатами, мають активні... Ну, Компартию зачем хвалить китайскую? Ідеологія у пострадянської країни тепер, через 30 років, вихваляти комуністичну партію, це така дикість, це такий жах для мене, як людини, яка в тому Радянському Союзі жила і добре його знаю. І цю домінанту тієї комуністичної. Пломбир-то помните? Ама? Пломбир помните вкусный? Да. Ні.
Не пам'ятаю. Для мене в Радянському Союзі не було нічого, Я ані согласен з смачного, вами. ані хорошого. Тобто це, хочу нагадати, наїзд і начебто в такому загальноукраїнському вимірі виправданий йдеться і на Німеччину із-за цього Но домовленості. это еще ладно. Вот сейчас наш президент едет к Байдену, уже известно когда. И еще не было встречи. Еще никто никому дверь не открыл. Ой. Еще самолет не заправлен. Еще постель не заправлена. Еще там никто не умылся и не поехал в аэропорт. А Арахамия уже говорит, разговор Зеленского с Байденом будет на повышенных тонах. Ой, не кажіть. Я Зачем? просто прочитала... Давид, зачем ты это говоришь? Зачем это все? Это какой-то вообще просто какая-то я не знаю. Ну і до слова вже, якщо про зовнішню політику і, зокрема, Німеччину, для незадоволення дуже багато цих резонів, але в чому все ж таки, на мій погляд, полягає завдання дипломатії, зокрема української? Шукати спільної зацікавленості, спільних інтересів. І ось в контексті нашої розмови хочу нагадати, чи повідомити тим, хто цього не знає, що в світлі згаданої конвенції МОП 169 15 квітня цього року Німеччина ратифікувала цю конвенцію. Ну вот, а что бы нам не ратификовать? Тобто, бачите, є отакі позитивні приклади, і на цьому ґрунті можна було б звернути увагу, що ось Україна також намагається просунутися так само, як Німеччина. в Да мы галузі круче захисту. Німеччини. Ну круче. Да, ні, що там ці просто німці, да. на це хтось звернув увагу, Нет. а треба. На это есть вы, пані Наталя Белецер. У нас в Дякую, ефірі, да. я дуже вдячна, що ви мене запрошуєте і такі Для мене це невимушені свято. бесіди Це свято. ведете, але якось немає відчуття достатнього ефекту. Слухайте, вам ли жаловаться на жизнь? Вы, вот я вам завидую честно, вы в 96-м году начали этот процесс, и вы дожили до победы. Несерьезно, это дело жизни. Это вы на самом деле юбиляр, именинница сейчас. Вы человек, который увидел плоды своего труда. Поверьте мне, это не каждому такое счастье дано. Ви знаєте, щастя, ви праві, дожити було, але найбільший пік щастя, можна сказати, ейфорія, була в абсолютно голодній, в буквальному сенсі слова, от початку 90-х, коли я дожила до того, що розвалився цей мур. Ну вот, видите, вы дважды счастливый человек. С нами была Наталья Белецер, дважды счастливый человек. Совершенно потрясающая женщина, умница. Ну просто, я не знаю. Таких людей на монетах надо чеканить. Причем еще даже можно начинать при жизни. Спасибо, пани Наталья. Дякую, Спасибо, Гайдербей. спасибо всем. 5 минут, и я вернусь в эту студию, и на связи будет Борис Райт-Шустер, политический журналист из Германии. Вот он много интересного еще вам наговорит. Не переключайтесь. Ah, ey yeşil ada, ey ana yurdu, parçalarken seni şımalın kurdu. Nerede? Yok mu bugün bir altın ordu? İmdatqa koşsun, imdadını isterim. Benzetirim seni saçlar ağa, kudurgan dalgalı bahri siyağa. Öksüzsün, esirsin dep şimale inleyursun fakat dinleyin kana. Altın destanlı günlerin vardı.
Güneşin bir melek gibi doğardı. Lakin zulümlar ile saçın ağardı. Men kıbını yazıp dinleyin kana. Hey vatan, hey ana, ulusun, ulu. Koşeyin karaman, şehitle dolu. Bilirim, sendedir cennetin yolu. Gidip da uğrunda can veren kana. Hacı Giray Kırım Hanlığını tizgende 29 yaşındaydı. Tahminen 350 yıl devamında Kırım Hanlığı devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Noman Çelebici-хан Kırım Tatar Milli Kurultayını 33 yaşında tizdi. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Giraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere karamanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. İlkbaharını müjdelegen sarı tülpan. Bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını, erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen, güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tülpan, bahçamızı şenlendirdin. Pek az zaman, kırık gönlüm eklendirdin. Yarın sen de kırılacak, öleceksin. Öleceksen bu cihanga niçin geldin? Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında milletinin canı var. Gerek olsa fırtınaday atıl düşman üstüne. Göster ona asırlarla toplangan bar küçümünü. Yenmegence omur billah kureş kene ve kene. Al dediler al almagan intikam ve uçumunu. Sen milletsin bir vakitlar Moskvada at oynatkan. Aciz kalgan getmunlarga yardım kolu uzatkan. Bugün ne için andamında korkup pısıp yüresin. Öz yurtunda suçlu gibi boynun kısıp yüresin.
Как говорят в Одессе, и снова здравствуйте. Или не говорят в Одессе, я не знаю, откуда эту фразу взял, но так как у меня второй час прямого эфира в рамках программы «Бугюнь» сегодня, я могу себе позволить так поприветствовать своих зрителей. Спасибо, что смотрите нас. Сегодня у меня была очень интересная собеседница Наталья Белицер. А сейчас будет тоже очень интересный собеседник не из Украины, а из Германии. Это очень авторитетный политический журналист, мой старый товарищ, которого зовут Борис Райт-Шустер. Привет, Борис. Привет, Айдер. Как дела? Ну, так, могли быть лучше. У нас у всех могло быть лучше, но как есть, так и есть. Давно с тобой не говорили, а тем сейчас, касающихся Германии, очень много, чрезвычайно много. Про Германию в Украине говорят просто непрерывно и не всегда в положительном контексте, а часто в критическом. Но начать я хочу, по-другому хочу задать вопрос тебе. А что говорят про Украину в Германии? Политики, журналисты, телевидение и так далее? Да, Айдер, я должен тебя расстраивать, они практически вообще не говорят про Украину. То есть они ее забили, я бы сказал, хотя это жестко, конечно, немножко помнит, но это совсем такая тема на совсем нижних полосах на сайтах и нижних страницах в газетах. И, в принципе, такое ощущение, что никому особого дела до Украины нет. А какие твои версии? Почему? Вот, на мой взгляд, это выглядит так, что поменьше говорить об Украине, чтобы поменьше было разговоров про Северный поток, про вот эти все сделки с русскими и так далее. А тему Украины так загнать, чтобы она, как бы Украины, не касалась немцев. То есть немцев интересует там что? Развитие бизнеса, там экономика, вот он газ идет из России. А с Украиной это типа никак не связано, да? Поэтому про Украину лучше сейчас помолчать просто. Я думаю так, и я уверен, что все-таки тут Меркель имеет огромное влияние на СМИ. Меня очень многое тут напоминает России, и она очень определяет перечень тех тем, которые в СМИ, но не так непосредственно, это я сейчас утрирую. И очень явно, что нет интереса, чтобы эта тема была большая. И Ангела Меркель, я давно говорю, что я считаю, что она близко к Путину во многом, что она на самом деле отстаивает интересы России. Я знаю, что многие говорили, да бред, не может быть, но часто с Северным потоком мы это точно видим. То есть это же последний кусок из этой мозаики уже. Да? Она предотвратила вступление Украины в НАТО, она предотвратила доставку оружия в Украину. Я мог бы это долго перечислить, а Северный поток — главный проект для Путина. Это все. А кто этот проект, кто добивается, что это будет достойно, это именно Ангела Меркель. Не спрашивай меня, почему. Я не думаю, что между ними любовь. Я, скорее всего, думаю, там такая, может быть, архивная любовь, если ты знаешь, что я имею в виду. Что, допустим, в Москве какие-то файлы интересные или там, какие-то знания о ее очень загадочном прошлом, где она была в системе в ГДР. Я не знаю, я не конспиролог. Но что я вижу без всякой конспирологии, что она на словах ругает Путина. Да, это она умеет. Путин тоже на словах за демократию, за все хорошее. А если смотреть ее дела, то она помогает Путину. Она и добилась того, что Навальный вернулся в Россию. Мы видим, к чему это привело, как это хорошо Навальному. То есть тут его, видать, уверили, что вот там Запад за тебя стоит, Запад тебе поможет, так кто тебя тронет. Там. Она его посещает в больничной койке. Тут его посадили. Я несколько раз задал ее пресс-секретарю лично этот вопрос, и всегда такие, мы требуем, да. Но от этого Путину не холодно, не жарко, что ты тут, сидя в Берлине, требуешь и ничего не делаешь, главное. Ну да, странно. В больницу ходила, в тюрьму тогда надо слетать. Тоже человеку плохо, хуже, чем в больнице еще. Да. Вот. И ничего, даже я спрашиваю, вы какие-то конкретные шаги, ход посла вызываете? Ничего. То есть это просто уже на месте Путина, он может и просто аплодисменты говорить. Так, устами, да, конечно, это нарушение, надо его немедленно освободить.
И при этом дарит ему Путину Северный поток. Но это не поощрение, но на месте Путина какой петицию вы делаете, если она на словах говорит ай-яй-яй-яй, и все делает так, что ты хочешь и что тебе главное. И самое, это потом больше всего мне нравится на федеральной пресс-конференции, потом ее пресс-секретарь выступает и говорит, ну Россия же подписала договор, она же будет с Украиной. И потом дальше, а этот договор надолго, да нет, ну там, мол, дух, то она же уже подписала. То есть, ну, они могут быть такими глупыми? Или все? Ну, я не верю. В принципе, да. Ты знаешь, нет, верю, Борис, я не верю в их глупость абсолютно. Ну, потому что нельзя быть глупой 20 лет при власти. Сколько у власти госпожа Меркель находится? Напомни, пожалуйста. 16 лет. Ну... И она из той же системы, как Путин. Она не наивный западный человек. Она комсомолька. Она была секретарем агитации, пропаганды. Она из системы. Это западный может быть тупой. Даже Байден может быть там. А вот Меркель, нет. Она все это ее каша. Ты знаешь, Борис, я хочу тебя поздравить. У нас в жизни журналистов, тем более журналистов, которые про политику говорят, мало радостей, в принципе. К нам обычно никто не прислушивается. Ты это знаешь прекрасно, ты стоишь и долбишь в эту стену, на тебя говорят, что ты радикал, что ты там должен быть равноудаленный, что ты ничего не понимаешь, что это такая политика, что ты на своем месте тут говоришь, это целая дипломатия там и так далее, и так далее. Ты всегда говорил то, что ты говоришь сейчас, про то, что Меркель работает на Россию. И тебя, я знаю, не пускали на ток-шоу, там тебя говорили, что ты радикал, что как так Путина диктатором назвал, ну как так можно, Меркель назвал там союзницей Путина. Так вот, сегодня твой профессиональный праздник, да, день пророков журналистики, потому что на самом деле, правда, вот смотри, мы все грешим на Трампа, что он много сделал хорошего для Путина, там войска из Сирии убрал, там это делал, то делал, но Меркель гораздо системнее помогала, гораздо системнее. Мои слова. Трамп-то не хотел этого Северного потока при всех его этих ошибках. А самое смешное, что люди настолько много чернобели, я резко критикую Меркель, а теперь уже некоторые мне говорят, что вот Путин меня купил, я стал путинистом. Ты знаешь, какой из меня путинист? То есть это просто абсурд. Да? Вчера еще слишком радикальный критик Путина, а когда Меркель критикуешь, ты уже это... То есть это ужасно, что очень многие люди просто они настолько в таких ящиках и впрочем, то есть изменений Путина у меня никаких нету. Это мафиозные, КГБшные государства, которые там преступления совершают одно за другим. А если Меркель критикуешь, значит ты путинист для многих немцев. Да. Ну, многие немцы, в отличие от тебя, просто не знают, кто такой Путин еще до конца. Вот. А ты-то 15 лет ты отпахал, да, в Москве журналистом? 16, 4 срока отсидел. 4 срока, и как раз все это при Путине же было практически все. И ты видел этого Путина с самого начала, да? Да, я лично его знаю, да, я у него в Бочкаров-Ручей был, и он, конечно, еще и сильно изменился. Тогда были эти задатки, но тогда он еще как-то боялся немножко и был такой, а теперь уже такой настоящий крестный отец. Но Меркель обслужила его политически по полной программе. Все, что могла, она сделала. Действительно, можно сколько угодно ругать Путина, но путь Украины в НАТО – это действительно то, что ему не нужно. И тут Германия лежит просто поперек дороги, знаешь, через мой труп, через труп Меркель только. Да. Кремль бы наш ваш еще, если тогда Меркель не препятствовал бы этому. Потому что Путин, я думаю, все-таки кишка танка было бы, чтобы атаковать Украину, которая член НАТО, конечно, и также Грузию. И самое страшное, что она так ловко это делает, что я даже долго верю. Я признаюсь, я тоже, потому что на словах, да, ну как у Путина. Такая правильная, да. Все просто шикарно, подписываешься под каждым словом. А если именно смотреть, какие дела, и это в очень многих других сферах. И я уверен, что не в последнюю очередь это комсомольская закваска. Я не говорю о тех, кто там были рядовые члены комсомола. И это, ладно, это мы все знаем, это было там галочку поставить, но ее папа был уверенный коммунист. Ее папа переехал из ФРГ в ГДР. Ты можешь себе представить? Совсем да. И он был один из создателей церкви при социализме. Он очень тесно был связан именно с теми людьми, кто были в Штази
и которые там были близки к КГБ. Так То есть любая церковь при Советском Союзе, при советском режиме, это просто управление в КГБ, управление КГБ занималось этим всем. Да. Даже в ГДР они только противостояли, но он был именно из тех, кто хотел ее подкнуть партии поставить. Там ГДРские церкви на должны. Они боролись. А он был из тех, кто считал, что церковь должна быть в социализме, и все. И несмотря на то, что ее отец священник, ее допускают к этой высшему образованию, что тогда вообще было невозможно. Ее брат в Дубне работал, а Дубня — это святая святейших там атомной программы, туда только самых проверенных кадров. То есть там просто настолько уши торчат. И просто и везде все эти архивы, и все, что касается ее, там нету или прочищено, и все. То есть, видать, там какие-то крысы по этим архивам прошлись, и именно те места все пропали. То есть это все очень странно, и мне просто кажется, что, увы, она не чистоплотная, хотя такое уже говорить в Германии опасно, надо честно сказать, увы. Да, но ты сказал, что современная Германия похожа на Советский Союз, ну, в части того, что там пресса очень так себя ведет. А в чем еще? Не на Советский Союз, именно на путинскую Россию. Если ты... Вот, например, я сейчас задал вопрос на пресс-конференции, лично говорил, что у вас там разногласия в обществе, прорыв в правительстве и прочего. И она, как Путин уже, она таким злостным этим говорит, ну, а вы одни, господин Райчфустер, вы одни эти разрывы видите, вы что-то взаимосвязанное вообще еще видите, а тут все журналисты, о, какая шутка, как она победила Райчфустера, понимаешь, это чистый, да, в нормальном обществе скажут, вы что, они с ума сошли, как она может вместо ответа издеваться над журналистом, и все, да. Это действительно Путин стайл, да, трамповский стиль, путинский стиль такой, да. Да. И тут все абсолютно довольны. Тут, когда был ее противник в партии, выступил тут же к нему налоговая, тут же какой-то бомж выступает, он меня когда-то обидел. Я сейчас из Германии въезжаю в самолет, и меня на границе останавливает. А вы в компьютере розыска? Я говорю, в чем дело вообще? Да, там какая-то прокуратура Дюссельдорфа из-за клеветы. Я говорю, какая клевета? Какой-то? Да, они ваш адрес не могут установить. Какой у меня адрес везде в Увере, и все. И меня там 15 минут нервы трепут. Обратно прилетаю, то же самое. Вы там в всей очереди всем. Потом тут полиция приходит ко мне домой, спрашивает управдома, там, а тут Райчфустер живет, это все, и все это из-за какой-то якобы клеветы, который в городе Дюссельдорфе. Я до сих пор ничего формально не пришло. Это 2,5 месяца. Я прозрачный, как белый шар. Ради бога, мой адрес у всех есть. Есть критические эксперты, которые его критикуют. Вдруг обыск дома, изымают телефоны, изымают компьютеры. И этих примеров просто я снимаю фотографию с Тилом Швайгером, известный актер. Он снимал, поставил в сеть. После этого во всех больших газетах, какой Тил Швайгер, его называли, я это сейчас приведу, потому что это так грубо, на Первом канале сказали, что Швайгер asshole, как это на русском? Да, не надо. Матом практически. Да. Это самое худшее ругательство, потому что он делает фото с Райчфустером, и это ха-ха-ха-ха на Первом канале. Но, Айдер, мы это все не знаем, откуда. Но это вообще, это абсолютно русский стайл просто. Просто русский стайл. И у меня такой дежавю, да, а западные немцы, они, по-моему, они это не верят и не хотят, там, это ток-шоу на телевидении. В России как делают? Там 3 этих пропутинских и 3 таких слабых оппозиционеров, и делают вид, что якобы разногласия, но все сфальсифицировано и манипуляция. Тут по-другому. Тут просто не пускают тех, кто... То есть они даже... За счет этого очень культурно, там нету этого ора,
там модератор не должен ругаться там как на первом или на Слушай, я что хотел... А просто нету тех, кто... Скажи, пожалуйста, Борь, а получит все-таки фрау канцлерин после своей отставки должность в «Газпроме» или «Роснефти» или где-то еще? Как ты думаешь? Я уверен, что нет. Я уверен, она действительно, я думаю, она совсем другая, чем Путин. Она не на деньгах зациклена. То есть у нее, я думаю, это две большие разницы, как в Одессе говорят. Если уже про Одессу говорил, она идеолог, я уверен. Она, знаешь, Путин, не знаю, согласен ты со мной или нет, я уверен, у него нет идеологии. У него власть, деньги и свой клан, там, себя и все. И даже то, что там Великая Россия и все, я не очень в это верю, что это у него в глубине действительно есть. Там он. А Меркель, она, на мой взгляд, она осталась такой... Она, с одной стороны, осталась социалисткой, а с другой стала зеленой, такой экология, там мир спасти и все. И мне кажется, она реально, знаешь, опять она при ней, Германия постоянно спасает мир. Мы должны климат спасти. Мы должны всех беженцев принимать. Мы должны, то есть Германия... А почему вдруг из всех этих там проблем, да, почему нет проблемы России? Почему России-то помогать мы должны оккупанту в Европе? Вот как это объясняется? Как она объясняет, что все тут, со всеми надо бороться с угрозами, да, а с Путиным не надо, с него надо деньги отдавать, давайте соберем еще денег и еще за газ ему отдадим, а то он мало земли захватил и как там новые самолеты строят, ну как не помочь товарищу, в общем, ну... Как это объясняется? Ну, это же чисто экономическое решение. Она тут причем она же не вмешивается в экономику. Опять напоминает чей-то риторику и чей-то аргументы. Да? Но она причем, она, конечно, не... Ну что она может? Куда и деться? Бедная, но не может же. Но это мне уже вот так вот, понимаешь, и мне очень горько, что вот западные немцы преимущественно это не понимают, восточные очень многие понимают. Те, кто сами социалисты, они ура, и все, вернулось, хорошо, отлично. А те, кто тогда были против системы, и все, многие в отчаянии, многие просто говорят, у нас вернулось ГДР. Сейчас у меня на сайте писал статью один из создателей социал-демократической партии ГДР, 16-12 лет был депутатом социал-демократии в Бундестаге. Он говорит, мы вернулись в ГДР. Это сурово, это не ГДР, это что-то другое, но очень много... ГДР с бананами, знаешь, границы тоже согревают уже. Слушай, скажи, пожалуйста, Борис, а насколько немцам, ну, не знаю, какой части немцев, в принципе, нравится Россия и Путин? Я думаю, где-то 30%, но это очень так огульно. И я думаю, не большинство. И тут еще большая проблема, что они очень многие настолько недовольны тем, что в Германии происходит, что они... уже, я думаю, и в дьявола готовы верить, и они поэтому видят в Путину какую-то альтернативу. Потому что там же конкретно, он же на словах многое правильно говорит. Ну да. Там же на словах многое правильно. Я сейчас недавно говорил со своим очень известным другом, я не буду его фамилию называть, он очень известный в России и достаточно критичный к Путину. Он имеет к нему отношение. И я ему рассказывал, что тут происходит, и он потом уже говорит, ну это же не может быть. Я говорю, это так, я ему говорю. Он говорит, ну ты же звучишь как Соловьев. Я говорю, ну я же не виноват, если мое отношение к Путину известно, мое отношение к Соловьеву известно, но тут реально очень много происходит, очень крайне неприятных вещей. Да? Сейчас, например, вчера одна из новостей, что там очень большая, что вот депутат Баварского парламента, который сейчас подает в Бундестаг, и он трансгендер, и он отказывается это официально оформить, потому что он считает это унизительно, а в избирательных участках еще его мужское имя, а он требует, что женское, а то, что ему надо менять там паспорт, это унизительно, и это обсуждается, это большая тема, это, как же так, и я просто на это смотрю, и, знаешь, там, ради бога, любой, пусть кто с кем там, меня это абсолютно не интересует, я абсолютно толерантен. Да. Но, и даже если у человека вот эти проблемы, хорошо, но реально это большая проблема в обществе, реально это должно быть. Да? Если моя там хорошая знакомая, она в 8 классе, она должна была
в школе читать книги про анальный секс, и она домой приходила и говорила, меня тошнит, и я не хочу это читать. А когда ты об этом говоришь, ты фашист, это нормально. То есть не дай бог, чтобы ты об этом говорил. Да? То есть если сейчас немцы узнают, что я тебе жаловался на это, Райчустер правый, Райчустер фашист. Слушай, Боря, Райчустер мне хочется тебя просто обнять вот так сейчас, из экрана вытащить и к нам в Украину. Вот. У нас немножко другие Чтоб пойми проблемы меня, просто. Я очень толерантный, да, Да, я постоянно знаю. это уже начинается, другая там, даже родственница, она там сколько, 11, там она решила, что она все-таки мужчина, потому что им постоянно там внушают, и она девушка, и теперь это там тяжелый психическая фаза, там уже переходный возраст, и все. И постоянно детям это как бы... Может, ты уверен, что ты мужчина? Ты уверен, что ты женщина? Ну, значит, если так спрашивать 10 раз в день, то человек начнет сомневаться. Вот. А даже говорит об этом, ты сразу этот правый радикал. Не, Боря, я даже не... Я понял. Поэтому AfD... Я даже не про это, я про то, что в принципе у нас проблемы немножко другие. Тут вообще другие проблемы, да. От Шира бесится. Это Да, абсолютно да. так. Это унисекс туалеты, там женские писсуары и все. Им бы в Украину, это точно. Они бы поняли, что делом надо заниматься. Так? Это реальная проблема. От изобилия, от того, что нету настоящих проблем. И да, у вас совсем другая ситуация, это точно. Но скажи, пожалуйста, вот в итоге Северный поток-2, судя по всему, все-таки будет запущен, да? На словах Германия гарантировала Украине, что если Путин будет использовать Северный поток-2 для шантажа или да, то Германия даст решительный, озабоченный ответ. А на самом деле что может быть? Скажут, ай-яй-яй-яй-яй, как с Навальным. Скажут, очень плохо. Ай-яй-яй-яй. Ну как же вы так делали? Да? А санкции, ну как-то, как? Это же экономия, поймите, что это не связано. Но мы же осуждаем. Мы же говорим, что так не точно, осуждаем. Слушай, мы же резко осуждаем, резко. А можно даже И это я как раз Кохом это записывал, это интервью, и он говорит, это как у него в школе эти хулиганы, там очередной раз там какое-то стекло разбил, это его призывают в учительскую, и они там долгую беседу, там они потом галочку ставят, с ним была воспитательная беседа, он во всем признал, он вышел, и его спрашивали, что там было, там матом. Это похоже, да, похоже, как с Путиным разговаривают. Но разница в том, что Путин даже в учительскую не заходит. Вот, то есть они разговаривают без него. В Женеву прилетел. Да, в Женеву прилетел, да. И то же самое было, там Байден, мы поговорили. Хорошо, скажи мне, вот как ты думаешь, многие говорят, что Байден слился, ну то есть, что типа испугался Путина и так далее, будет с ним налаживать отношения. Какое твое мнение? Я думаю, я тут не так сильно в этом вопросе, я придерживаюсь мнения Коха, он говорит, да, им нужно, чтобы бизнес нормально шел, чтобы тишина была, им не до этого, и это так мото. Ну, если особо там, это же все ясно одной фразой, которую Байден сказал, больше ничего не надо говорить. Если будет Навальный умирать, будут проблемы. Значит, арестовывать, там, его незаконно держат в тюрьме, его подвергать пыткам, да, проблемы будут, если убьете. И так все, да. То есть Крым, там, Восточная Украина, там все. Если до Киева дойдет, или там уже до Львовской области, тогда у вас будут проблемы. Ну, это политика Байдена, да. Ну, что еще тут сказать? Да? То есть так, ну, воруйте там, атакуйте, оккупируйте, но... потихоньку. Что о том, как это трудно будет выглядеть. Ну да, главное, чтобы все было тихо. Чтобы не умирали. Да, чтобы не умирали, а да. Так? Да. Угу. А так? Но ты знаешь, у нас и каждый день, кстати, люди гибнут. Я думаю, что об этом в Германии вообще никто не знает. О том, что Нет, даже происходит. я не знаю, до сих пор на границе. Да, но смотри, у нас недавно была годовщина перемирия, ну вот этого разведения войск, так называемого, да? Год прошел. И внимательно цифра. За этот год произошло с той стороны 1955 обстрелов за один год.
Вот и все. Это перемирие называется. Это перемирие называется, да. Отличное перемирие. Да. И это то, как раз за что нужно премию Путину дать «Северный поток-2», потому что всех этих потоков явно недостаточно. У Путина всего лишь там, сколько, не знаю, 300 миллиардов или триллион у него лежит там в кубышке. Нужно постоянно добавлять, потому что, ну как... Слушай, а у меня давно у тебя такой исторический вопрос вот возник. И не возник давно, я хочу с тобой обсудить. Вот тебе не кажется, что вообще современную вот эту Россию, которая сейчас путинская Россия, я ее русским рейхом называю, там до этого Советский Союз, до этого Российская империя, что ее немцы основали, а конкретно Екатерина II? Ну, это уже сильно исторически. Тут одним словом не отвечаешь, но какое-то немецкое влияние есть. Конечно, и Путина же называли немцем в Кремле, потому что... То есть какая-то такая связь... И Ленин немцы вам отправили. Ну да, я же говорю, что какая-то такая связь есть между Германией и Россией, от чего, в общем, всю Европу трясет уже не первое столетие, в принципе. Да, я думаю, сейчас Меркель это боятся. И это не последняя причина того, что Великобритания вышла из Евросоюза, потому что Меркель там играет ведущую роль. И я думаю, что английской королеве, которая пережила еще Сталина как глава государства, не как малыша, прошу заметить, что она была главой государства при Сталине, что вообще уникально. И я думаю, ей такие шутки не нравятся. Да, может быть, кстати. Ну и насчет будущего. Во-первых, крымская платформа. Кто приедет? Ты знаешь на крымскую платформу от Германии сюда? Даже первый раз они слышат сейчас. Так, Боря, ну, пожалуйста, ты подготовься к следующему эфиру. Я тебе сейчас расскажу. Крымская платформа, это президент Зеленский где-то полгода назад, даже год, наверное, объявил о том, что он хочет пригласить мировых лидеров и представителей разных демократических стран, которые поддерживают территориальную целостность Украины, на крымскую платформу. Хотели в феврале проводить, но ковид перенесли на 23 августа, прямо перед Днем независимости, 30 лет независимости Украины. Сюда приезжают западные лидеры. Уже объявлено, что от Соединенных Штатов приедет министр транспорта. Забыл его фамилию, Пит. Ну, он нормальный, в принципе, человек, такой нормальный, антироссийский, все в порядке. Но не глава МИДа, не госсекретарь. Допустим, антипутинский. Да, антипутинский, да. Приедет точно Дуда. Это объявили сегодня, но я знал это давно, что Анджей Дуда приедет, президент Польши. Ну, 100% приедут президенты стран Балтии. Не знаю, как там насчет Румынии и Турции, не знаю. Вот говорили, я так понял, что уровень Германии и Франции будет главой Министерства иностранных дел. Но ты ничего не слышал. Я вас поздравляю, что Хайко Маас приедет. Путин просто памперсы наденет. Ну-ка, поясни свою шутку. Ну, Хайко Маас считается очень таким мальчиком в коротких штанишках. Он очень такой, много говорит и мало делает. И почему я говорю, Путин памперсы надеть, потому что я думаю, Путину абсолютно не холодно, не жарко от того, что Хайко Маас говорит. Хочу напоминать, что он из партии Герхарда Шрёдера. Хотя было бы неправильно ему упрекать, что он шрёдерист, он там в партии один из тех, кто на словах все... Но он просто без влияния, он даже в собственной партии. Хороший мальчик, но это не профессия. Он не как Шрёдер, надо ему отдать должное, он там и критикует Россию и все, но его никто всерьез не принимает. Ну а как ты оцениваешь саму идею крымской платформы, что ее же хотят сделать регулярно, и не знаю, раз в год, наверное, собираться и... Да. Я знаю, что ты не любишь Зеленского, но тем не менее, я считаю, эта идея неплохая. Нет, а почему я не люблю Зеленского? Я, наоборот, первый, кто сказал, что я поддерживаю эту идею и то, что он сделал. Он, кстати, в последнее время... Смотри, он в последнее время сделал не только крымскую платформу, вот она соберется. И кто бы там ни приехал, все равно, даже если просто соседи на высшем уровне будут, Польша вот это с Балтией, это уже вот круто, супер, да? Потом... Я неправильно выразился. Я знаю, что ты раньше с большим опасением относился, но сейчас, видать, уже эти самые страшные опасения все-таки, слава богу, не оправдались. Из той риторики, с которой Зеленский шел на выборы, и что было в первое время, тут волосы дыбом вставали не только у меня. Вот. А сейчас как бы...
Да. Да, сейчас, по крайней мере, на международной арене понятно, что вот он про Крым нужно вспоминать регулярно. Они там представят свою программу по Крыму украинскую и будут призывать западных партнеров что-то еще делать. Не знаю что, но сам факт тот, что раз в год будут собираться лидеры стран или министры стран дел по поводу именно Крыма, да, это, на мой взгляд, очень позитивно, и я оцениваю шаг Зеленского как супер. И второе, он же недавно подал, чего не сделано было почему-то при Петре Порошенко еще, и при речи других президентов я даже не беру, они приняли закон о коренных народах, где крымские татары, коренной народ Украины и коренной народ Крыма со всеми правами коренного народа. Ты просто, может быть, не слышал реакцию Путина. У Путина была такая истерика страшная. Он говорит, а почему русские не коренной народ Украины? Ему Зеленский объяснил, почему не русские. Потому что у них Россия есть, да? Ну и такое все прочее. Вот. Но это, на самом деле, шаги очень такие болезненные для Путина. Вот все, что касается Крыма, его очень беспокоит. Да. То есть то, что многие думали, что он подводная лодка Москвы, это не оправдалось, да? Я тоже это не вижу смотри, совсем. Я простой пример приведу. Вот просто у меня сидел тут тоже недавно оппозиционер Зеленскому и тоже говорил про зраду, про то, что там, возможно, агентура. Нет, то, что агентура путинская есть и наверняка и в окружении Зеленского есть, я в этом не сомневаюсь до сих пор. Абсолютно. Да. Они слишком глубоко тут проникли. Это первое. Но если бы Зеленский был агентом Путина, допустим, да, то закон такой про коренные народы Украины никогда бы он не подал, потому что Крым это самое больное, это самая был проверка, потому что самое больное для него сказать, что Крым не русский. Это для него, вот ты говоришь, он там вор, убийца и так далее, но что касается Крыма, он тут вот действительно как верующий такой, знаешь, как мессия, это его такой, ну я не знаю, типа, как это сказать, ну что-то, яйцо Кощея, короче. Да. Знаешь, что такое Кощей, да? Кто такой Кощей? Знаешь? Да, конечно. У меня первая учительница русского языка была Кощеева. А первый учитель был чеченец, кстати. Так что это... У тебя такое хорошее настроение, тут весь мир рушится, а Райт Шустер доволен вообще. Ну, это черный юмор уже, иначе что не сидит целыми днями и плакать. Это потому что тебя вижу. Спасибо тебе большое. Ты говорят, что тебе нужно, что у тебя всего 2 минуты осталось, что тебе бежать нужно, да? Ну, нужно уже, да, давай 3, но потихоньку уже надо бежать, к сожалению. Ну, да. давай будем говорить, пока ты можешь, а потом ты скажешь, Айдер, я уже больше не могу, и отпускай меня, ладно? И ты что будешь делать? Тогда сам будешь зрителям рассказывать? Я найду, чем мне заняться, да. Ты же знаешь, ты можешь рассказывать, что Райт Шустер думает. Ты уже знаешь мое отношение к Путину, ты знаешь не хуже меня. Смотри, на самом деле я же с тобой давно не разговаривал вот так, да? Это правда, да. И мне тут некоторые люди говорили, что Райт Шустер другой стал. Он что-то изменился, да. А что изменился, я так и не понял, вот честно говоря. Я Меркель критикую, поэтому я для многих стал этим путинистом. Поэтому. То есть это реально для многих людей. Они не могут это вкладывать в ума, что можно и Путина критиковать, и можно критиковать то, что тут. Конечно, тут многие путинисты критикуют Меркель, а потому что путинисты критикуют Меркель, я должен рот закрыть. Я понял, я понял, о чем речь. Да, что вот эти вот путинские политики критикуют Меркель, ну что понятно, да. Да, и значит, Райт Шустер тоже критикует, значит, его купил... Однозначно. Логика, железная логика. Тут железная логика, да, абсолютно. Скажи мне, вот согласно железной логике, какая власть будет в Германии этой осенью? Что будет из этой Если я бы это знал, я очень боюсь, что наша мадам нам сохранится все-таки. Я в январе ее лично спрашивал на пресс-конференции, говорю, вы всегда оставляете лазейку, когда вас спрашивают, уйдете ли вы или нет, точно ли вы уйдете? И она опять лазейку оставила. Она говорит, я обещала не баллотироваться больше, но если не остаться сразу новое правительство составить, я же вынуждена остаться. И тут у меня, естественно, со свинелом в голове. Вынуждена, да? То есть по многочисленным просьбам трудящихся приходится. И поэтому я боюсь, что она не уйдет никуда, хотя бы не быстро. И сейчас она была на прошлой неделе на пресс-конференции, когда она этот выпадок против меня делала. И она опять говорила, там говорили, это ваша последняя пресс-конференция, что такое? Она говорит, последняя летняя.
И обычно там, по-моему, 2 раза в году. То есть зимой еще явно она оставляет себе опцию. То есть это, во-первых, мы не знаем. Во-вторых, только выглядело, как будто зеленые будут решающей партией, но сейчас как бы они там много ошибок делали, не похоже, очень похоже, что станет Лашет. Лашет сейчас дистанцируется от Меркель. Лашет большой друг Путина, кстати, тоже из Это политиков который ходит. может стать канцлером, да? Да, да. Мгм. И я, честно говоря, я не знаю. Одни говорят, это игра в плохого полицейского и хорошего полицейского. Это мне говорят прямо члены партии, которые там варятся, и все говорят, да, никак он, никуда он не уходит от Меркель. Это просто игра. Другие говорят, нет, ему это все не нравится, и он там может чуть ли не хрущевым стать. Я не могу тебе на это ответить, Айдер. Но многие говорят, если он действительно отвернется от Меркель, это как Медведев тогда. Да? То есть ему тогда не здоровалось бы Медведеву, если он отошел бы от Путина. И я не уверен, что он смеет реально отойти от ее политики ГДРизации. И я просто представления не имею, как это будет продолжаться. Одни говорят, сейчас Меркель все равно никуда не денется, уйдет куда-то, и очень быстро все изменится. Другие говорят, у нее, ее команде все так схвачено, что ничего не изменится. Я скорее склоняюсь к второму. Боря, скажи, пожалуйста, а как это можно в современном мире быть другом Путина? Как это выражать? Друг Путина, вот как можно с ним дружить? В чем это вот, выражается? например, у меня один депутат Левих, он очень большой друг Путина, он его поддерживает. И я ему говорю, как ты можешь? И его единственный ответ это всегда, ну, американцы такие же, все такие. Я говорю, ну, он же там убивает людей. Он это не может отрицать, он же умный человек. Он не может говорить, нет, такого нет. Он говорит, ну, а вот там тоже. Я говорю, нет, тоже. Ну, там не так видно. И в этом вся проблема, что люди потеряли веру в нашу систему, и поэтому, раз они говорят, у нас все так плохо, поэтому они и помогают. И это самое страшное, почему путинская пропаганда тут такая успешная. Потому что они очень тонко чуют, какие тут слабости, и они именно этими те слабые места, которые реально есть, они именно туда пальцы кладут. И я же тоже вижу эти слабые места. И я считаю, как журналист, свой долг об этом говорить. И тут говорят, Райчуста как Путин. Но Путин только хитрый, он видит эти слабые места, его пропагандисты этими пользуются. А поэтому я должен закрывать глаза и говорить, все тут прекрасно и все тут шикарно. И то, что я тебе вначале рассказывал, да, про это, все эти странные вещи, но это же для Путина это подарок небесный. Нет, конечно, современная Германия это подарок для Путина, однозначно. Вот это однозначно нежелание там никак помогать Украине, ну, военную помощь не оказывать, там, максимально отодвинуться и быть посредине, это, конечно, но это хуже, чем даже помогать, потому что таким образом Германия показывает, что с Путиным жить можно работать, можно... Помнишь, как этот Чемберлен приехал с Мюнхена и говорит британцам, да Гитлер нормальный парень, с Германией можно и нужно торговать, да? Ну, все вот так же. Но очень смешно, что мы все думали, что там Трамп куплен Путиным и все. И, в принципе, Трамп не так сильно помогал Путину, как ты уже как Меркель. И не так долго, и не так сильно, и не так долго, да. Ну, просто, может, не хотел бы, да, но у Меркель все получается, абсолютно все получается. Да, она очень удачна, и она действительно для Украины это роковая персона, можно практически считать. То есть, ну, Шрёдер был бы не лучше, это тоже надо. Но у Шрёдера хоть было ясно, там все знали, он друг Путина, и он это не скрывал. Он как бы, сейчас надо не сказать злое слово, а то еще посудит, но он очевидный этот мэр. А Меркель все делает вид, что она белая и пушистая, делает наоборот. Тут вопрос, что опаснее. Ну, Борь, если тебя будут там сажать, ты бери чемодан, перебегай границу. И проси, ты будешь первым европейским политическим журналистом, попросившим убежище в Украине. Нет, что в заключении, что мне особенно грустно, что вот именно так многие люди не могут это отличать. Да? То есть, если ты критикуешь Меркель, если ты говоришь, что тут плохо, ты для них автоматически путинист. И это же тоже успех этой путинской политики, что ему это так удалось ловко эти слабые места искать, что теперь даже когда ты абсолютно как
критик и враг Путина, это тоже критикуешь, уже у людей настолько эти штампы, которые с помощью Путина создались, это чудовищно на самом деле. Это реально чудовищно, и это такой дьявольский успех реально. Это контора, это школа, Да, школа... не пропьешь, и Да. это школа конторы. Нет сомнений в этом. Спасибо большое, Борис Райт-Шустер. Спасибо, Айдар. Я вижу, что у тебя боевое Дякую, все равно до настроение. Да, и мы будем тебя приглашать комментировать разные события, связанные с Германией. Пожалуйста, не отказывайся, включайся, давай свой комментарий, потому что ну, настолько ты четко все это раскладываешь, и нам, ну, в отличие от Германии, толерантность к Путину совершенно не присуща, поэтому мы тебе всегда рады. Вот такой гость был у меня сегодня. Мы сейчас пытаемся настроиться на еще одного гостя для комментария. И он, по-моему, уже у нас на связи. Да, редакторы, подтвердите меня. Да. Это политтехнолог украинский Андрей Кучер. Я вас витаю, Андрей. Витаю вас, пане Айдар. Ну что, у нас сегодня в политическом, так сказать, пространстве сегодня день Арахамии, я правильно понимаю, да? Вот. Как бы вы прокомментировали высказывание главы фракции относительно... Ну, там 3 пункта таких мне запомнились. Вот мне он чем нравится, Давид? Тем, что он как скажет, так там 3 дня обсуждают, и причем... Там он сказал, что разговор Зеленского с Байденом будет на повышенных тонах. Я себе живо это представил просто. Разговор Зеленский с Путиным, это можно картины рисовать уже, в принципе, на эту тему и снимать ролики, да. Второе, он сказал, что если бы у нас было ядерное оружие, мы могли бы контролировать мир, да, и мне сразу не шантажировать, мне сразу в памяти вот народной вот этой династии Кимов вот эта вот вся, да, которая так, в принципе, живет, да, давно, вот. А что еще он сказал третье, я уже и не помню. Но вот прокомментируйте, пожалуйста. Ну, вы знаете, тяжело комментировать вот такие заявления, потому что каждый раз, когда Арахамию постфактум спрашивают и просят все-таки объяснить, что это было, он каждый раз съезжает на то, что это его личная позиция, она не имеет никакого отношения к позиции фракции, и нет никакого заклику в его словах нет. То есть мы видим, что если уже продолжать вашу аналогию, то, скорее всего, Арахамия просто хочет, скажем, увековечиться в мемах в соцсетях. Поэтому, возможно, он и выбрал правильный путь. Но в целом, конечно же, для представителя монобольшинства это играет в минус их авторитету, их имиджу, и еще больше укореняет принцип, о котором говорят все больше среди народа. Это о том, что в монобольшинстве много непрофессионалов, много людей не из политики, и поэтому, соответственно, они себя так и ведут. Я бы, как политтехнолог, отходил от такого позиционирования. Все-таки надо думать, что говорить, кому говорить и когда говорить. На то она и политика. Потому что так просто его фразы берут то же самое. Давайте вспомним про Китай. Ведь, по сути, это даже мы можем говорить, что уже такого международного формата заявления, которое может сыграть напрямую на взаимоотношения нашего государства и Китая, что существенно может подпортить ряд других экономических инициатив, в том числе в Европе, в том числе перед встречей Зеленского с Байденом. Это очень опасно. Поэтому, конечно же, есть доля, скажем, вкапов, которые вот депутаты монобольшинства производят, и вот с этим нужно работать, потому что они должны взрослеть вместе со страной, вместе с парламентом. Все-таки они тоже должны становиться мудрее. Это значит, что когда вы выходите и говорите с публикой, то министр МВД не может себе сказать, что для него это жертва. Как и не может выйти Арахамия, лидер монобольшинства, и сказать о том, что вот, как вы привели пример, вот такие вот цитаты. По моему мнению, это все-таки отсутствие политической культуры. Но, скорее всего, не будет никакого результата. Ни дисциплинарно со стороны партии. И я уверен, что, в принципе, все будет информационно просто потушено. Тем более, что благо... Там есть информационные поводы, в том числе и партия «Голос» не дает расслабиться, и ОПЗЖ всегда подбрасывает информационные поводы. Так что я думаю, что
информационно просто все спустят и не будут реагировать на то, что говорит Арахамия. Да, но я совершенно согласен с вами, Андрей. Просто эти рецидивы, я же не против Арахамии конкретно. Я не против, там тот Арестович Алексей был, сидел и говорит, вот наши слова про Китай неправильно протранслировали. Я говорю, ну я старый журналист, я знаю, что если тебя неправильно поняли, виноват ты исключительно сам. Значит, ты неправильно высказался. Значит, если ты хотел в Китай, ну не надо хвалить китайскую компартию. Это вообще моветон. Но это партия, которая осуществляет политические репрессии, ну там по разным параметрам, да. Но есть вещи, которые ты, ну, не понимаешь, спроси у умного, позвони товарищу, там, я вот не понимаю в медицине, я доктору звоню, там, не понимаю, ну, как-то вот так, да. Но не может быть человек знатоком во всем. Я допускаю, что есть вещи, в которых Арахамия разбирается, да, но есть вещи, в которых нет. И тут самый простой способ, раз в 2 года как бы не впрок не пошло, и эти скандалы сопровождают Давида постоянно, почему бы президенту Зеленскому не сказать, тем более он личный друг, Давид, давай так, вот эти темы ты твои, пожалуйста, да, а вот эти, пожалуйста, не твои, да, потому что мне с Байденом встречаться и анонсировать, что я на него буду орать, не надо. И вот мне там, с китайцами не нужно вот это все. Ну, как-то вот порядок в этом может навести только Зеленский. Если мы вот мы увидим, что продолжится вот это, потому что пик, я считаю, вот крик на Байдена и вот это все, и это пик на самом деле. Если дальше пройдется, значит, я скажу, что просто Зеленский не может ничего с этим сделать, да. Потому что сейчас он просто должен расставить по местам, потому что они мешают ему, просто конкретно мешают, потому что эти цитаты идут на Запад, цитаты идут в Америку, это ложится на стол Байдену, это вызывает недоверие очередной и так далее. Зачем это Зеленскому, зачем он это терпит, я вот убей не понимаю. Может, ты как политтехнолог понимаешь? Вы знаете, Эльдар, мне кажется, тут есть 2 вот таких существенных момента в том, что мы же понимаем, что в монобольшинстве придет время, когда начнут откалываться определенные такие самостоятельные лидеры, как Разумков, который сейчас в Одессе с Кличко проводит форум. Да? Мы же точно понимаем, что выйдет еще ряд других лидеров, которые могут за собой повести. И, возможно, Арахамия точно так же пробует себя в роли самостоятельного лидера. Потому что, во-первых, у него действительно просто огромный карт-бланш со стороны Зеленского. Он может использовать тот ресурс, который у него есть сейчас на данный момент, в том числе связи с крупным бизнесом, возможность влиять на депутатов, постепенно привязывать к себе тех же самых депутатов, чтобы потом голосовать так, как нужно Арахамии. Я не исключаю, что Арахамия готовится точно так же в самостоятельное политическое плавание. И потом в определенный момент, просто как и Разумков, выйти на хорошую финансовую подушку и уже отрабатывать со своей политической силой. Единственный вот еще Корниенко для меня загадка, он все-таки остается верен партии монобольшинства, «Слуги народа», хотя он тоже мог бы стать лидером определенной политической силы. В любом случае, моя первая теза — это то, что Арахамия действует так, потому что он готовится в самостоятельное политическое плавание. И второе — это то, что действительно морально у Арахамии чувствуется определенный прессинг. То есть на него наседает, от него много требуют. И, скорее всего, это требует президент. Потому что мы же понимаем, что вы правильно сказали, что перед встречей с Байденом все должны стоять смирно. Да. Все должно быть подготовлено настолько детально, настолько четко, да, чтобы ничто не помешало Зеленскому достичь нужных нам показателей. Поэтому вот такие фразы все отдают отчет, что они не могут быть. Соответственно, я уверен, что у Зеленского и у Арахамии есть коммуникация, но я думаю, что вот второй момент, моя теза, да, это то, что Арахамия просто психологически подпитает, поэтому вот так импульсивно, эмоционально он высказывается. Но то, что он может действительно навредить встрече Зеленского-Байдена, это факт. И тут уже должен сработать сам Зеленский. Тут уже никто не указ и никто не поможет. Ну и еще, конечно, опасения вызывает чуть раньше, на неделю раньше будет Крымская платформа. Я очень просил бы, конечно, фракцию «Слуга народа» ограничить доступ к микрофонам людей, которые могут что-нибудь про Крым наговорить такого, да, с водой связанного, еще что-то. Мы это наслушались уже за последние, там, уже не знаю сколько лет, да. И у меня есть такие опасения, на самом деле. Я очень прошу собраться и как бы, ну, просто взять себя в кулак и выдвигать спикеров, которые там могут говорить, ну, как Лиза Ясько, такие люди, которые правильно эту тему освещают на международных позиций, да. Вот последний мой вопрос, ответ развернут, у вас есть 5 минут на тему Крымской платформы. Что вы думаете о ней, чем она, как она пройдет, что закончится, и хорошо ли это для Украины, и насколько хорошо?
Я считаю, что я сторонник крымской платформы, и сам как крымчанин я понимаю, что тема последние, там, ну давайте откровенно, с 2015 года эта тема постепенно затухала. Тема аннексии и вообще Но, пребывания Андрей, я граждан. и перебью. вообще Она бы права людей и так далее. Андрей, секундочку, извини, перебью, пожалуйста. Она бы затухла, если бы не блокада Крыма, которая прекратила эту торговлю. Тогда бы вообще бы уже Крым был сдан, все. Там по 600 фур въезжали контрабанды. Это всем было вообще, Запад давно бы отвернулся от нас. Вот я понимаю, что мы тогда вот вместе с украинскими патриотами спасли репутацию страны и президента, и правительства, потому что если вы сейчас представить торговлю с Крымом такую, а тем более они мост построили, да, то сами Запад про теме Крыма вообще вы ничего не говорил. Говорит, вы сдали Крым, вы разбираетесь, все. Извини, пожалуйста. Да. 100%. 100%. И поэтому то, что Зеленский все-таки ищет новый формат для того, чтобы тема Крыма не ушла, это, по моему мнению, правильно. Кроме того, мы же знаем, что, по сути, люди часто путают крымскую платформу с переговорами, и начинаются манипуляции по типу «вот Россия должна будет приехать» или «вот Россия не приедет». Это как? Давайте развенчаем этот миф и скажем, что крымская платформа — это не переговоры. Это площадка для дискуссии цивилизованного мира тех, кто поддерживает Украину в противостоянии с Россией и не поддерживает аннексию Крыма. Вот что действительно будет интересно, это, например, позиция Турции, которая действительно сейчас взяла такой достаточно, ну, скажем, нейтральную позицию, не высказываться, но тем не менее и сотрудничать с Россией как бы везде так. Та же самая история с Германией и Францией. Интересно, приедут ли они на крымскую платформу, что будут говорить, потому что, опять же, мы прекрасно понимаем, что Германия, Франция — основные игроки в Европе, и от них много чего зависит в политическом сегменте. Поэтому, конечно, это тоже интересно. Но самое главное, что другие 30 стран готовы приехать в Украину и говорить о Крыме. Это значит, что мы можем создать платформу, которая будет действительно новой площадкой для дискуссий. Для меня, повторюсь, и уверен для вас, как и для крымчан, это важно. И пусть, да, может быть, сначала это будут просто разговоры. Конечно, не будет изменений завтра. Но тем не менее в споре рождается истина, и я очень надеюсь, что эта истина будет потом продуктивна по отношению к Крыму, к аннексии и так далее. Чем черт не шутит? Не знаем, Путин не вечен, и все может случиться. Поэтому и завтра у нас уже будет рецепт, если крымская платформа заработает. Поэтому я считаю, что крымская платформа — это отличный прием для того, чтобы, первое, эту тему не забыли, второе, организовать цивилизованный мир вокруг актуальной темы на территории Украины. Да, и тут главное, Андрей, это то, что она задумана как регулярная. То есть степ-бай-степ. То есть невозможно будет с тем же самым, с чем ты пришел на первое заседание, прийти на второе, да? То есть и внутренняя политика Украины будет меняться в отношении, усиливаться в отношении деоккупации. То есть тут неизбежно. И западные партнеры, посмотря как Путин, конечно, будет себя вести, но в любом случае Крым не уйдет с повестки дня. За это страшно благодарен Зеленскому, что ему такая идея в голову пришла. Потому что она вроде как на поверхности лежала, да? Никто не делал. А тут как ни критикуйте, и я сам критикую, и там это мне не нравится, и то мне не нравится. Но сам факт и то, что это может быть история степ-бай-степ, а это только так работает. Она не может быть одно заседание крымской платформы. Ну, очевидно, да? Это как не может быть велосипед с одним колесом, хотя с одним колесом может. Вот. Но крымская платформа не может. Спасибо большое, Андрей Кучер с нами был. Спасибо большое. Да, очень такой, позитивный человек, я смотрю. Включайтесь до нас чаще. Вот. Всего вам доброго. Я чувствую, на отдыхе. Хорошего отдыха, но те, кто смотрит АТР, они могут ненадолго, конечно, отойти от экранов, но затем продолжить нас смотреть, потому что я передаю эстафету, как сейчас на Олимпийских играх, в связи с Олимпиадой, может, спортивную терминологию больше использовать, Гульсум Халилович, через какое-то время не переключайтесь. И, конечно, мы скоро все вместе будем болеть за нашего борца Харымлы Ленура Темирова, который представляет сборную Украины в команде греко-римской борьбы. Кажется, у них соревнования скоро начнутся. Ну, не сегодня, но скоро начнутся. В общем, оставайтесь с нами, и мы с вами. И смотрите АТР. До новых встреч. Крым, Сербия, Столаджах.
Senden işme muradın üçün bolsa, ömründe her şeyin yurtçun olsa. Barsın yıllar aylansın bilgeninday, barsın yolun şaşırsın yıldız, gün, ay. Sen aylanma dostçuğum, ah yolundan, doğru kara, iç ürkme sağ solundan. Halka bayram şenlikler bolgan eken, yat ellerge onganlık dolgan eken. Sen unutma sürünmek yek olganın. Ah yolunda yalnızның bek bolganın. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, haramlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, haram hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni haramda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız haramında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırımımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Ural dağı, Ural dağı, yoktur da hep yağı. Ural dağı, Ural dağı, yoktur da hep yağı. Şu Kırım'ın taş toprağı, yüreğim yağı. Şu Kırım'ın taş toprağı, yüreğim yağı. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Bızna Kırım'dan çıkargana, gözlerim kör olsun. Bızna Kırım'dan çıkargana, gözlerim kör olsun. Huvanım anas sas yavrular, Tatar'ın malına
Huvanmaz sas yağmurlar Tatar'nın malına Bas haytırmaz söz ketersiz Ural'nın dağına Bas haytırmaz söz ketersiz Ural'nın dağına Селям алейкум, хайрлы акшамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. А следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Сегодня ваша поддержка помогает нам продолжать работу на нашем информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии. Это правозащитник Олег Патюк. Витаю вас, пане Олеже. Селям алейкум. Здравствуйте. Я предлагаю начать наш эфир со следующего информационного сообщения. Приближается саммит Крымской платформы, и чем ближе саммит, тем больше новостей, и тем больше становится понятно, кто именно, на каком уровне будет представлять свою страну на инаугурационном саммите. Сегодня стало известно, что государственный секретарь канцелярии президента Польши, руководитель бюро по международной политике Якуб Кумах в разговоре с заместителем руководителя офиса президента сообщил, что на саммите Крымской платформы Польша будет представлена на самом высоком уровне. Давайте послушаем их цитату. Якуб Кумах висловив підтримку ініціатив України, спрямованих на деокупацію Криму, та підтвердив, що на інаугураційному саміті Кримської платформи у серпні в Києві Польща буде представлена на високому рівні. Також відбувся обмін думками щодо важливості та символічності укладеної між Україною та Польщею декларації щодо подальшої підтримки польськими партнерами руху української держави до членства в ЄС. А министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба накануне сообщил, что уже 28 стран и международных организаций согласились принять участие в саммите Крымской платформы. Также он сказал, что страны, которые принимают участие в первом саммите, почти завершили согласование Крымской декларации, документа, который должен быть провозглашен по итогам саммита. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. Пане Олеже, как вы смотрите на Крымскую платформу? Как вы считаете, сможет ли она отыграть основную свою роль и повлиять на деоккупацию Крыма? Ну, я считаю, как минимум, это уже давно назревшая инициатива. И у нас есть Минские соглашения, которые пытаются урегулировать ситуацию на Донбассе. Но, к сожалению, все эти 7 лет практически не было вот такого рода платформы, которая бы говорила о Крыме на международном уровне, о деоккупации Крыма. Я считаю, что это очень важная инициатива, очень полезная для нас. И пусть она будет лучше позже, чем никогда, как говорится, не состоится. Да? Я очень надеюсь, что в символическую дату, да, на День независимости Украины будет
приедут все эти представители, о которых говорит наш МЗС. Несмотря на просто очень серьезное сопротивление России, да, которое, естественно, говорит о том, что крымский вопрос для них закрыт, и, собственно, они не хотят его обсуждать. Но, тем не менее, я очень надеюсь, что все-таки придется к этому прийти рано или поздно. Я очень надеюсь, что этот первый шаг, который сделала Украина таким вот серьезным саммитом, как Крымская платформа, будет все-таки началом деоккупации уже настоящей. Но так или иначе, на ваш взгляд, вот какие вопросы на начальном этапе может решать Крымская платформа? Давайте представим, собираются различные представители тех стран, которые готовы принять участие на саммите Крымской платформы. Представим, что они подписывают декларацию крымскую хартию, можно по-разному назвать этот документ. Но вот что по итогу, по содержанию? Чего ждете? Ну, как минимум, это уже будет официальная платформа, которая имеет свое начало. Она будет подписана уже, как сказал наш министр иностранных дел Кулеба, должна быть подписана 28 странами. И это уже будет платформа для старта деоккупации. То есть какие... Мы пока, к сожалению, не видели эту декларацию, да, о чем там будет сказано, но я думаю, что как минимум там будет выражаться серьезная поддержка Украины в этом вопросе. И, возможно, будут проработаны какие-то шаги по возможным дальнейшим направлениям деоккупации Крыма. Важнейшие тезисы в виде выражения поддержки суверенитета Украины, территориальной целостности Украины и так далее мы слышим уже на протяжении 7 лет. И если в 15-м, я не знаю, в 14-м году это как-то нас подбадривало, вдохновляло, то спустя 7 лет мы видим, что, к сожалению, слова не имеют значения, когда нет нужных действий. Как вы думаете, вот к тем уже ныне существующим механизмам давления на Россию может ли Крымская платформа добавить еще, спровоцировать еще более жесткую реакцию Запада или жесткие меры Запада в отношении России? Я думаю, да, конечно. Видимо, все-таки сейчас немного окутано тайной, да, вот проведение этой платформы. Наверное, МЗС Украины все-таки держит вот такую интригу небольшую по участникам, по тексту принятых деклараций, возможно, других действий. Но однозначно я считаю, что это будет очень хороший старт для, возможно, даже усиления санкционного режима и более серьезной и существенной поддержки крымско-татарского населения и, соответственно, Украины в целом по этому вопросу деоккупации. Мы видим, что идет 7-й год оккупации Крыма, и репрессии со стороны оккупационных властей на территории полуострова не прекращаются, более того, ужесточаются. И мы видим, как сажают в тюрьмы, абсолютно абсурдные уголовные производства открываются. Мы видим былинные сроки, которые выносятся нашим политическим заключенным. Вот сегодня, если смотреть с правозащитной точки зрения, есть ли у правозащитников, у гражданских организаций, которые занимаются этими вопросами, реальные механизмы влияния на Россию или реальные механизмы помощи политическим заключенным? Как осуществляется эта работа правозащитников? Ну, прежде всего, это, конечно, работа с международными организациями. В частности, это может быть подача исков в ЕСПЧ. Насколько мне известно, Украина, одно из дел, которое находится в Европейском суде по правам человека, было передано, в частности, и по вопросам вот Крыма на рассмотрение Большой палаты ЕСПЧ. А это очень, скажем так, весомый аргумент для того, чтобы все-таки права крымских татар и граждан Украины, которые продолжают жить в Крыму, все-таки были защищены больше, чем на сегодняшний момент. Но ведь, насколько я понимаю, ЕСПЧ, те или иные иски, которые туда подаются, рассматривают довольно долго, нет? Вы знаете, все зависит, конечно, от множества ситуаций. Есть ограничительные меры, которые могут быть рассмотрены в самый короткий час, если есть какие-то экстренные случаи, да.
требующие там вмешательства суда, именно там угроза жизни, безопасности, таких вот экстренных случаях, то такие промежуточные решения могут приниматься довольно быстро. Но в целом, да, конечно, Европейский суд не так быстро в своем рассмотрении, хотя мы знаем с вами много случаев, то есть когда такие решения выносились довольно быстро. А как можно эти решения Европейского суда по правам человека реально имплементировать в жизнь? Мы ведь понимаем, что Россия не признает те или иные решения, которые принимаются на международных судах, и просто отказывается их выполнять. В чем смысл тогда? Вы знаете, к сожалению, других механизмов у нас законных, я имею в виду, вот если считать правозащиту, у нас на самом деле не так много. И чем больше таких решений будет, чем больше Россию будет обязывать совершить те или иные действия, либо воздержаться от совершения, от нарушения чьих-то прав, тем все-таки будет и крепче позиция Запада в отношении этого вопроса. И вода камень точит. То есть в любом случае это рано или поздно должно привести к какому-то результату. Даже несмотря на то, что Россия действительно внесла изменения в Конституцию, теперь, скажем так, играет по таким правилам. То, что нам выгодно, мы исполняем, то есть, допустим, мы подаем иск к Украине, да, межгосударственный, а то, что нам не выгодно, мы не исполняем. Это как бы против наших интересов. Ну такая, вот, кстати, знаете, двойственная позиция. Кстати, по поводу иска России, который они подали в Европейский суд по правам человека против Украины, там огромный перечень претензий, и абсолютно абсурдных претензий, начиная от катастрофы MH17, заканчивая перекрытием Северокрымского канала, который обеспечивал оккупированный Крым водой. Вот как вы оцениваете вообще эту жалобу, этот иск, и как вы думаете, есть ли перспективы этого иска в Европейском суде по правам человека? Ну, прежде всего, я хотел бы сказать, на мой взгляд, 3 задачи, которые пытается решить Россия подачей такого иска. Во-первых, это, конечно, пропаганда внутренняя, да, среди своих жителей, внутрироссийская, о том, что вот мы же боремся все-таки за права там дончан, да, там луганчан, крымчан, вот там Украина как бы вроде даже какой-то геноцид неподачи воды там осуществляет, да, то есть вот такие вот громкие лозунги, да, которые она пытается показать, и говорит о том, что мы все-таки об этом как бы беспокоимся. Это все-таки внутреннее потребление для непосредственно российских граждан. Вторая задача, на мой взгляд, это у нас сейчас находятся несколько исков межгосударственных от Украины к России, да, кстати, по тем же вопросам, по агрессии, по аннексии Крыма и так далее, по правам человека, нарушению прав человека. И в том числе, получается, такой иск, подача этого иска, они как бы приостанавливают, и не то, что приостанавливают, а можно сказать, затягивают рассмотрение исков украинских, Украины к России. То есть это один из таких вот механизмов юридических, которые они пользуются для того, чтобы затянуть рассмотрение этих дел, и это может сработать. Это в том числе одна из задач. Третья задача, в любом случае, даже вот на сегодняшний день эта жалоба просто зарегистрирована. Да? На следующий день после регистрации уже в обеспечительных мерах России было отказано. Это первый Это знак. правило 39, да? Да, правило 39 регламента Европейского суда. То есть это, скажем так, как обеспечение иска, если назвать это по украинскому законодательству, да, то есть европейский имеет такое же. Там подачи нужно воду возобновить, да, до рассмотрения решения подачи в Крым и так далее. То есть, в этом отказали сразу европейцы, судьи. И теперь стоит вопрос, будет ли принята эта жалоба вообще и рассмотрена. Будет ли она признана принятной, да, к рассмотрению? И какие пункты могут остаться? Ведь фактически из тех 10 пунктов, что в принципе это, наверное, на мой взгляд, очень-очень огромный массив, да, то есть требований разноплановых, абсолютно разных, начиная от там, якобы со стороны России, как они считают, нарушения прав человека в Доме профсоюзов, на Майдане Незалежности, да, и так далее. То есть вода в Крыму, там, права русскоязычных, там, в том числе на Донбассе, и нарушение прав, как считает Россия, по выборам. То есть вот этих требований достаточно много. Поэтому Европейский суд, конечно, может теоретически принять только несколько из них приемлемыми для рассмотрения.
И мы пока этого не видим. Все-таки давайте посмотрим, дождемся. Возможно, жалоба будет не отклонена, а просто даже не будет рассмотрена уже на первом этапе. То есть тут несколько, так сказать, механизм Европейского суда имеет несколько фильтрационных таких вот моментов. Сейчас пока она просто зарегистрирована. То есть таких жалоб довольно много. А как она будет... Но это первое на межгосударственном уровне. Да, от России, конечно, Да. первая, да. Но, опять же, и рассматриваться она может довольно долго. И в целом, даже если какая-то часть этих требований будет принята, признана приемлемой для рассмотрения, я же не вижу ничего страшного, если суд все-таки их рассмотрит, и он же имеет право также и отказать. Да, это пойдет на пользу Украины, которая может сказать, смотрите, вот, да, была действительно такая жалоба. А для этого но Украина отказали. должна сейчас что-то предпринимать, делать? Или вот мы просто находимся в ожидании? На сегодняшний момент мы находимся в ожидании, потому что жалоба не принята. И Украину не уведомили о том, что эта жалоба, так сказать, коммуницирована, это процедура Европейского суда. Когда она станет скоммуницируется, тогда значит, наш Минюст оповестят о том, что эта жалоба есть, предоставят копию жалобы для Минюста со всеми доказательствами, со всеми дополнениями, которые, соответственно, Россия предоставила к этой жалобе, и зададут вопросы, на которые наше государство должно ответить в лице Министерства юстиции. Конечно, мы уже потом будем видеть полную картину. Сейчас пока вот такой информационный вброс, да, который мы видим со стороны там, Генпрокуратуры Российской Федерации, о том, что вот у нас такие требования, мы подали, все. А мы пока не знаем ни доказательств, ни обоснований. Потом, если будет принято, коммуницировано, тогда у Украины появится возможность все это дело изучать и предоставлять свои возражения и доказательства, ну, то есть на эти вот обвинения. Пане Олеже, я предлагаю підключити к нашому ефіру пана Тараса Семенюка, експерта з міжнародних питань. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарас, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю, Да. Пане Тарасе, сейчас мы обсуждали инаугурационный саммит Крымской платформы. С приближением этого саммита все больше и больше новостей. В частности, сегодня есть новости по Польше. Сказали, что Польша будет представлена на самом высоком уровне. Для начала, вот что означает самый высокий уровень? К примеру, вот недавно стало известно, что США будут представлять на уровне министра транспорта. Считается ли это высоким уровнем? Или же высокий уровень это только президенты? Вот как нам это, вот как эту градацию объяснить? Ну, очевидно, присутність президента, самого президента Байдена була би для нас максимальною такою ціллю. Так? Зараз присутність міністра теж непогано, але я думаю, було би доречно міністра оборони бачити, аніж міністра транспорту, тому що це питання Криму, це питання безпекове. І не тільки безпеки України, але й Чорноморського всього басейну. І в цьому випадку я хочу зрозуміти, для мене важливо те, що це питання не тільки територіальної цілісності України, це і питання безпеки на морі. І нещодавно, наприклад, прохід британського дефендера фактично в цьому випадку і біля берегів Криму показав, що росіяни не такі вже аж і, я би навіть сказав, сильні, як вони себе можуть представляти. Якщо вони там дозволяють собі з українськими моряками, з українськими кораблями проявляти якусь зверхність, то з британськими, з кораблями НАТО, очевидно, вони сідають, м'яко кажучи, на одне місце. Тому, я думаю, питання безпеки Чорноморського регіону є важливе, і тут міністр транспорту однозначно не є таким компетентним, але щодо символізму присутності високопосадовців Сполучених Штатів Америки, я думаю, що присутність міністра навіть транспорту все-таки це теж представництво. Очевидно, будуть представники посольств, будуть представники міжнародних організацій, безпекових організацій в Україні. Тому важливо, що хтось є, але, скажімо так, коли би була відсутність. Годі було очікувати присутність Байдена, тому що Зеленський йде до Байдена, і тому, в принципі, нічого дивного немає, я тут зради не бачу ніякої абсолютно. Є планові робочі візити президента України, президента Сполучених Штатів Америки, і, очевидно, тут Кримська платформа, це аж її не применшує її статус. Навпаки, я би сказав, Кримська платформа, вона додає
вона додає більшої такої інформативності всій світовій спільноті, щоб, бува, не забули за порушення, кричуще порушення міжнародного права Російською Федерацією та анексією території незалежної держави. Ну, знаєте, так, щоб не сталося, як, наприклад, на Кіпрі, коли Туреччина окупувала частину Кіпру, і, я думаю, сьогодні ще навіть покоління школярів, мабуть, не знає про таку окупацію. Не хочеться, щоб це було теж таке саме з Кримом. Тому що постійна пам'ять, вона дає можливість нам працювати над пошуком якогось консенсусу, над пошуком навіть верифікацією порушень прав людей. І все це мало-помалу, кроком, ну, так би мовити, складається в таку папку доказів агресії Російської Федерації, що згодом може вилитись в додаткові пакети санкцій. Ну, принаймні, я в це вірю, я спілкувався з юристами, міжнародниками, і вони кажуть, окрім як цивілізованого шляху для того, щоб збирати різні порушення в Криму з боку Російської Федерації, шлях до посилення санкцій, і іншого шляху просто немає. Но ведь помимо этого информационного шума, который может произвести крымская платформа, что еще стоит ожидать от инаугурационного саммита и от дальнейшей возможной институциональной модели крымской платформы? Я думаю, що дуже важливо було би оприлюднити стратегію деокупації Криму, тому що росіяни живуть думкою, що оскільки в Україні немає стратегії повернення Криму, значить де-факто Крим їхній. А от коли ми будемо разом з міжнародними партнерами і союзниками цю стратегію озвучувати, показувати, так, що ми готові до неї, і міжнародні партнери будуть її підтримувати, це буде дратувати росіян. А вы имеете в виду ту стратегию, которую недавно утвердили в РНБО? Чесно кажучи, я не читав цю стратегію, я її не бачив, але я розумію, що розуміння існування самої стратегії, вона дає, це дратує росіян, тому що вони розуміють, що ми готові до будь-якого повороту подій. Ну, до прикладу, завтра відбудеться децентралізація всіх регіонів Російської Федерації, і Крим умовно захоче повернутися в Україну, і ми маємо механізм такого повернення. Тому, я думаю, краще мати таку стратегію, аніж завжди говорити, що все пропало. Тому в цьому плані Кримська платформа є, окрім інформаційного такого майданчику, це теж є і майданчик, де би мав бути представлений цей план. Третій пункт, дуже важливий, я би сказав, це є сигналізація того, що міжнародні організації, які моніторять порушення прав людей, мали би мати доступ до території Криму. Зараз такого доступу вони не мають. І, очевидно, політичні переслідування кримських татар і інакобірців в цьому плані є, очевидно, таким кричущим фактом порушення міжнародного законодавства. І доступ міжнародних організацій до Криму мав би бути теж дозволений, але без пресингу, без тиску на Російську Федерацію цього зробити практично буде неможливо. Тому я думаю, Кримська платформа і цю функцію би мала виконати, окрім звичайної інформаційної кампанії, окрім висвітлення стратегії, теж розуміння того, яким чином міжнародні організації можуть мати доступ до тимчасово окупованого Криму. Адже ж Росія бажає начебто увійти. Мне вот не нравится эта формулировка о том, что Украина должна сделать так, чтобы Крым захотел вернуться. Но Крым и не хотел уходить. Крым оккупировали. Россия пришла со своими войсками, оккупировала Крым, провела так называемый псевдореферендум, результаты которой были полностью сфальсифицированы. Здесь ведь наоборот, Украина должна сделать все, чтобы наконец вернуть Крым в свой состав, а не ждать, чтобы Крым там что-то захотел или принял какое-то решение. Он ведь и не принимал никакого решения. Ну, треба бути реалістами, що зараз немає можливості взяти в один момент, повернути Крим. І, очевидно, Кримська платформа не буде тим спусковим гачком, який моментально поверне Крим. Але ми повинні розуміти, що ми будемо робити далі. До моменту, коли така нагода настане. Оце важливо розуміти, тому що зараз Крим, на жаль, перетворився у військово-суцільну базу. Колись це був курортний регіон, колись це була
скажімо, золота земля. Зараз це є військова суцільна база. Якщо я не помиляюсь, навіть ракети з ядерними боєголовками вже присутні саме на території Криму. Тому взяти так в один момент і повернути Крим буде нереально. Натомість є довший механізм, і стратегічно Україна обрала такий шлях, а саме дипломатичний, для повернення цього Криму. Тому тут питання часу, питання готовності еліт заявляти і консолідувати довкола себе міжнародну спільноту, щоб це не була просто розмова однодумців, розмова тих, які співчувають, але нічого не можуть вдіяти. Лише санкції, сила можуть впливати на Російську Федерацію. Все інше – це звичайні розмови. А как вы думаете, стоит ли в ближайшей перспективе ожидать ужесточения санкций в отношении России? Потому что если посмотреть на те санкции, которые были введены со стороны наших западных партнеров после 2014 года из-за Крыма, из-за Донбасса, они не менялись, не ужесточались. Да, каждый год в Европейском Союзе голосуют за пролонгацию уже ныне существующих, но вот новых санкций, более радикальных решений, более жестких санкций из-за Крыма, из-за Донбасса, где с каждым годом ситуация ужесточается, мы не видели. Как вы думаете, почему? И готов ли будет Запад пойти на такие меры? Оцінюючи реалії сьогоднішнього заходу, як ви це назвали, я не бачу поки що ініціатив для посилення санкцій щодо Криму. І працює раніше запропонований пакет санкцій в 2014 році, саме з моменту анексії. Щодо підсилення, поки я таких слухів не чув, навіть в кулуарах про це не говорить. Але я думаю, що Кримська платформа мала би стати і може стати ініціативним майданчиком, який би мав наново переглянути проблематику анексії Криму і запропонувати західним партнерам все-таки вводити санкції. Тому що якщо ми говоримо про повернення тимчасово окупованих територій, якщо ми говоримо про порушення міжнародного права, яке раніше міжнародні партнери встановили, очевидно, має бути покарання для тих, хто порушує це міжнародне право. Тут, знаєте, не працює звичайне правило business as usual, як Захід сьогодні хоче з Російською Федерацією повернутися в цю парадигму, де бізнес вирішує все. Натомість є цінності, про які теж неодноразово і в Брюсселі, і в Парижі, і в Берліні наголошують. А от цінності визначають наші кроки подалі в нашому щоденному житті. Якщо ми цінності підміняємо умовно певними матеріальними здобутками, благами, то ці цінності нічого не варто. Тоді ми просто-напросто бачимо реальне лице партнерів. Знаєте, скажімо, в російській мові є гарне слово «ліцемір'я». От тут, власне, не хотілося б побачити і досвідчувати оцю лицемірність наших західних партнерів, які спочатку говорять одне, потім роблять зовсім інше. Но вот на днях стало известно, что Северная Македония, Албания, Норвегия и Грузия присоединились к решению Евросоюза о продлении санкций против России за оккупацию Крыма. Это хороший знак? Це хороший знак, але ми розуміємо, всі ці країни, які ви назвали, вони мали свої проблеми анексії, вони мали свої проблеми територіальні, але для запровадження санкцій має бути консенсус всіх країн Європейського Союзу. І, зокрема, якщо говорити про Сполучені Штати Америки, теж має бути певна консолідація політичних еліт. Зараз ми бачимо, в Європейському Союзі немає такої консолідації. Можливо, Кримська платформа стане с этим стимулом для консолидации. Побачимо. Пане Тарас, и еще один вопрос, который хотела с вами обсудить. Наверняка вы слышали последнее заявление главы фракции «Слуга народа» Давида Арахамии, который считает, что Украина могла бы шантажировать весь мир, если бы сохранился ядерный потенциал, а подписание Будапештского меморандума стало ее фатальной ошибкой. Давайте вместе послушаем его цитату. У Кравчука, мені здається, фатальна помилка – позбутися ядерної зброї після підписання нічого не значущого меморандуму. У принципі, ми сьогодні всі успадковуємо цю велику помилку. Всіма іншими помилками всіх інших президентів можна просто знехтувати. Якби ми були ядерною державою, з нами б усі розмовляли по-іншому, домовлялися по-іншому. Якщо навіть на це йти, то йти треба було зовсім по-іншому. Ми могли б шантажувати весь світ, і нам би давали гроші на обслуговування, як зараз це відбувається в багатьох інших країнах.
Как вы оцениваете такое заявление и каким образом бы мы могли шантажировать весь мир вообще? Ваш комментарий. Я здесь немного давлення потерял. Тут, розумієте, я не хочу коментувати безглузді і непрофесійні заяви, зважаючи навіть на те, що пан Леонід Кравчук зараз перебуває в тяжкому стані, і звинувачувати його в чомусь, це абсолютно є неетично, неправильно, неморально і взагалі непрофесійно. Я не буду коментувати заяви пана Арахамії, тому що це є просто, даруйте за такий російський сленг, бред сівої кобили. Це абсолютно ніякого не має значення сьогодні. Жонглювати історичними фактами, які сьогодні не актуальні, є абсолютно непрофесійно. Мені дуже, скажімо, соромно, що правляча еліта, так звана правляча еліта, допускається таких кричущих помилок і не відчуває просто динаміки часу і знаків часу, що зараз просто це, даруйте за тавтологію, не на часі. Дякую вам дуже, пане Тарас. З іншого боку, це показує просто непрофесійність «Слуг народу» і те, що вони не мають іншого рішення, і вони все збихають, так би мовити, звертають на попередників, начебто вони зробили помилку. Так ви покажіть себе в дії. Так, ну вот, помимо всего прочего, такие заявления не портят ли наши отношения с нашими западными партнерами? Потому что до этого мы слышали заявление о переориентировании украинских взглядов на Восток в случае, если Запад продолжит сливать национальные интересы Украины. Это я цитирую ряд представителей офиса президента и некоторых слуг народа, которые, вы помните, давали интервью китайскому изданию. То есть насколько это влияет на наши отношения с Западом? Не впливає, тому що як і представники G7 в Києві, так і наші західні партнери в інших країнах Європейського Союзу дуже чітко розуміють, що ця влада не постійна. І прийде нова еліта, яка буде абсолютно іншу політику вести, більш грамотно, більш виважену і більш стратегічно правильно по відношенню до наших західних партнерів. А коментувати знову ж таки такі безглузді заяви абсолютно немає сенсу, тому що це позбавлено будь-якої логіки. Це звичайні емоційні, екзальтовані такі сплески емоцій, які далекі від здорового глузду і далекі взагалі від нормальної логіки. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Чохсал у нас Тарас Семенюк був з нами на прямому зв'язку, експерт з міжнародних питань. Пане Олеже, а как вы оцениваете такое заявление главы фракции «Слуга народа»? Ну, конечно, это категорически неприемлемое высказывание, и я считаю, что представителю власти такого уровня делать такие заявления, ну, просто неприемлемо. Это минимум неприемлемо. А на самом деле, конечно, я смотрю на последние вот события, которые происходят и оглашаются представителями нашей власти, о том, что и Франция, и, например, Германия, да, виновата в том, что у нас произошла война в том числе, потому что не давали какие-то гарантии. Да. Вот сейчас мы пойдем развернемся в сторону Китая. Теперь вопрос о том, что мы бы шантажировали, если бы у нас было ядерное оружие, то есть весь мир, да, и все бы шли у нас на поводу. Но мне кажется, это уже просто, конечно, хаотизация какая-то вот во власти происходит. Я не могу понять, зачем все это делать. Да, но, пане Олеже, справедливости ради ведь нужно сказать, что в 1994 году, когда Украина фактически сдала свое ядерное оружие, ей страны-подписанты Будапештского меморандума гарантировали ее территориальную целостность. Это Соединенные Штаты Америки, это Великобритания, Россия, которая в итоге на нас напала. Не должны ли были те страны, которые нам гарантировали нашу территориальную целостность в обмен на наше ядерное оружие, предпринять какие-то меры и механизмы в 2014 году, когда случилась оккупация Крыма и Россия начала прямую военную агрессию на востоке Украины? Я считаю, что это была, наверное, прямая обязанность этих стран-подписантов, хотя мы, конечно, понимаем о том, что Россия была одним из гарантов, да, и в то же время совершила эту агрессию по отношению к Украине, аннексировала Крым и начала боевые действия в Донецкой и Луганской области. Поэтому, то есть, подписанием этого документа
гарантии они дали. Но фактически, конечно, ничего не выполнили. Мы это видим, понимаем. И свои обязательства не исполняли на том уровне, который могли бы использовать, да, исходя из тех своего влияния, ресурсов, положения в мировом сообществе, которые эти страны, собственно, и несут. Поэтому, конечно, здесь рассуждать о том, почему они этого не сделали, можно долго, но факт остается фактом. То есть фактически, говоря своими словами, нас просто оставили один на один с агрессором. Спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Ну, так, мягко говоря, да. Так нам и сказали. Сейчас, вы знаете, очень много разговоров относительно нормандского формата, относительно Минского процесса и имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. И вот совсем недавно президент Украины Зеленский на международном форуме «Украина-30» сказал, что он готов встречаться с президентом Путиным России в нормандском формате, но, опять же, все замыкается на России. Давайте вместе послушаем его цитату. Питання повернення Донбасу, питання тиші на Донбасі, питання обстрілів, питання обмінів. Усі питання, які розуміють в Україні. Всі вони на сьогодні залежать від бажання РФ і тиску, і допомоги всіх наших партнерів та учасників нормандської четвірки. Ми готові до переговорів у нормандському форматі. Я певен, ця зустріч буде, але все залежить від Росії. Саме сейчас на прямой связи експерт Українського інституту майбутнього Андреас Умланд. Пане Андреасу, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый день. Встреча в нормандском формате, то, о чем говорит сейчас президент Украины Владимир Зеленский. Насколько такая встреча на нынешнем этапе необходима? Может ли она каким-то образом повлиять на Минский процесс, на нормандский формат, который находится уже долгое время в стагнации? Ну, это было бы желательно, конечно, хотя у меня есть сомнение того, что скоро такая встреча состоится. Я так боюсь, что российская сторона не будет заинтересована в данный момент в такой встрече. Там скорее были из Москвы сигналы, что Путин хочет вдвоем встретиться с Зеленским и, видимо, предпочитает сейчас больше не иметь там других представителей. Тем более, что в Украине сейчас очень много говорят о том, что было бы желательно также включить США в этот формат. И можно себе представить, что эта идея не популярна в Москве. Но в последнее время в этом вопросе, я не знаю, заметили ли вы, но риторика Москвы немного изменилась. Если до этого они выступали категорически против привлечения какого-либо другого участника к нормандскому формату, то сейчас в Кремле говорят о том, что мы не против, если США заставят Украину выполнять минские договоренности. Вот с чем связано изменение такой риторики? Ну, если воспринять это предложение, так сказать, со стороны Москвы всерьез, то да, это, конечно, так сказать, то, что Москва хочет. Она хочет, чтобы ее интерпретация этих соглашений, а именно решение каких-то политических вопросов до решения гуманитарных и вопросов безопасности, ну, и им, в принципе, не важно, как это будет достигнуто, и если вдруг в Белом доме кто-то найдется или в Госдепартаменте, который будет продвигать эту российскую идею, то, конечно, в Москве они будут против. Но я боюсь, что все-таки участие США в нормандском формате в Москве будет скорее рассмотрена как проблема, хотя как бы сама вот эта идея Нормандии, это ведь эта встреча она, Порошенко и Путина состоялась как раз в момент, когда праздновали вот высадку американских войск в Северной Франции в 1944 году. То есть, в принципе, можно было бы себе представить некую аргументацию, что вообще-то нормандский формат должен включать и США, и Великобритания, потому что они-то как раз в Нормандии тогда и присутствовали. Но я боюсь, что все это не произойдет, хотя, мне кажется, было бы очень желательно, если бы США и Великобритания тоже были включены во все это. А есть ли такое желание у Соединенных Штатов Америки? Видите ли вы его?
Ну, это лучше, наверное, кого-то в Вашингтоне спросить. Я тут в Киеве сижу и, так сказать, не хочу что-то говорить о, в общем-то, делах, которых я не знаю. Но я себе так представляю, что если бы было такое вот серьезное предложение, то интерес в решении этого вопроса настолько велик и в США, и в Великобритании, что всякие такие предложения будут приняты. Но, опять же, лучше, наверное, кого-то в Вашингтоне спросить. Сейчас очень активно обсуждается вопрос визита президента Украины Владимира Зеленского в Вашингтон. Заместитель руководителя Офиса президента Роман Машец обсудил с атташе по вопросам армии и обороны Британии Стюарт и представителями посольства США ход оборонных реформ в Украине. Также на встрече договорились подписать 3 документа во время визита Владимира Зеленского в США. Давайте послушаем цитату вместе Офиса президента Украины и продолжим нашу беседу. З метою належного забезпечення підготовки візиту Володимира Зеленського до США заступник керівника Офісу президента обговорив завершення опрацювання 3 двосторонніх документів щодо оборонного партнерства, проєктів у сфері досліджень, розробок, випробувань та оцінки і співпраці у космічній галузі. Американська сторона висловила готовність забезпечити підписання вказаних документів у межах візиту глави української держави до Вашингтона. Сторони також обговорили практичні питання двостороннього оборонного співробітництва, зокрема надання Сполученими Штатами допомоги у розвитку українських оборонних спроможностей, реформування ЗСУ та оборонно-промислового комплексу. Пан Андресу, это, на ваш взгляд, серьезные документы для подписания? Ну, вот эти военные документы, я бы, опять же, предложил вам скорее спросить военного эксперта. Мне трудно, я скорее политический эксперт. Ну, сейчас Украина в той ситуации, в которой ей нужны всякие такие документы, которые она может, особенно, конечно, от США получить. И в лучшем случае это было бы некий особый статус, это было бы некое развитие уже существующего стратегического партнерства между США и Украиной. Поэтому, ну, чем больше таких документов будет подписано, тем лучше. Это в связи с тем, что пока что, к сожалению, Украина, наверное, не сможет вступить в НАТО и в Европейский Союз, и поэтому она должна искать другие формы повышения своей безопасности. В свете последних международных событий, как вы бы сейчас оценили взаимоотношения Украины и США? Они сейчас под напряжением в связи с вот этим соглашением между Германией и США касательно Северного потока-2. Ну, я это уже несколько раз говорил в разных эфирах и интервью. Я думаю, что там еще последнее слово не сказано. То есть я думаю, что и в США еще это будет обсуждаться, и там есть много людей, которые не довольны вот этим соглашением между США и Германией касательно Северного потока и тем, что Украина не была включена в эти переговоры и весь этот процесс. Но в целом, я думаю, сейчас отношения лучше, чем при Трампе. Байден хорошо знает Украину, и, в общем-то, симпатия к Украине большая в Белом доме, в Конгрессе. И мы это видели, вот, например, на примере этих санкций, которые Конгресс при президенте Трампе принимал. Поэтому сейчас, после ухода Трампа, который имел очень двоякое отношение к Украине и тоже к России, и лично к Путину, сейчас, в общем-то, я оценил бы эти отношения как хорошие. Ну а ведь с другой стороны, Соединенные Штаты Америки вместе с Германией принимают это совместное заявление о Северном потоке-2. И понятно, что Соединенные Штаты таким образом хотят продолжать свое сотрудничество с Германией в вопросе трансатлантического альянса и так далее. И Байден не хочет после Трампа еще раз подвергать такому тест-драйву свои отношения с Германией. Но получается, что все эти вопросы и решения принимаются ценой украинских энергетических и национальных интересов. Почему так происходит? Ну, если воспринять всерьез этот текст, который Германия и США приняли, вот эту как бы декларацию касательно этого проекта Северного потока-2, если действительно все это будет так воплощаться, как там предусмотрено, и
и Германия бы выполнила, в общем-то, эти обещания, которые она там дает полностью, тогда это, в принципе, не такое уж и плохое соглашение, которое было принято. И вы правильно сказали, что для США тут во всем этом играет главную роль это улучшение американо-немецких отношений. Это не антиукраинский документ. И формулировки, в общем-то, они неплохие в этой декларации, только они как бы немного размыты, и на фоне, вот, скажем, того, что случилось с Будапештским меморандумом или с другими документами в Украине, к этому, я думаю, оправданно относятся с скепсисом. Ну и в частности для меня выглядит вот это обещание о том, что будет в 2024 году заключено новое соглашение, десятилетнее соглашение о том, чтобы российский газ дальше поступал через украинскую газотранспортную систему в Европейский Союз, пока это объявление не очень правдоподобно. Я пока себя не могу представить, что действительно будет такое соглашение в 2024 году. Однако, если это все так будет, то это, в принципе, неплохо, но многие в США и тоже в Европейском Союзе понимают, что этой декларации пока недостаточно. И я думаю, что там еще будут какие-то другие документы, законы и решения приняты. Вы наверняка видели и читали, как здесь, в Украине, те, кто любит кричать о зраде, стали говорить о том, что вот это соглашение между Германией и США даже хуже, чем Будапештский меморандум, который вы упомянули, потому что Будапештский меморандум хотя бы кто-то подписывал и хотя бы где-то его ратифицировали. А здесь абсолютно ничего, нет никаких подписей, и действительно все формулировки, которые там есть, они полностью лишены какой-либо конкретики. Но сам меморандум не был ратифицирован, там был ратифицирован этот договор о нераспространении ядерного оружия. Да, 1968 года, верно. В связи с этим вступлением Украины в этот договор был вот этот меморандум, который скорее, наверное, политическое тоже объявление, но действительно это более серьезно. Но, тем не менее, я думаю, что это еще не все, так сказать. Я не могу себе представить, что вот это сейчас так все гладко произойдет, потому что, как я уже говорил, там еще будет мобилизация и друзей Украины и в США, и в Европейском Союзе. И для совершения этого проекта еще остался, я бы сказал, долгий путь. И бюрократический, и политический долгий путь. И я даже не исключаю, что все-таки в конечном счете будет еще наложен мораторий на эксплуатацию потока. Если, например, будет Конгресс резко выступать против всего этого, тогда Белый дом тоже должен будет следовать тому, что если, например, будут новые законы касательно всего этого со стороны Конгресса. Изначально «Северный поток-2» называли политическим проектом, и многие эксперты по нефтегазовому рынку из самой России говорят о том, что Россия влила огромное количество денег на «Северный поток-2», и он абсолютно в ближайшей перспективе невыгодный с экономической точки зрения для России. Вот как вы считаете, каким образом Россия действительно может в случае завершения строительства и в случае введения ее в эксплуатацию может использовать «Северный поток-2» против нас, и не будет ли Европа в итоге полностью зависима от России в энергетическом плане? Я думаю, что в самой зависимости Европы тут мало что поменяется, потому что вопрос только в том, по какому путю поступает российский газ в Европейский Союз, если под Европой иметь в виду Европейский Союз. То есть там на самом деле мало что меняется. Что, конечно, тут главный риск во всем этом, что когда действительно пойдет в строй или в эксплуатацию «Северный поток-2», тогда у России будет достаточно мощностей, чтобы поставлять весь для Европейского Союза нужный газ через
газопроводы, которые обходят Украину. Это 2 северных потока через Балтийское море и турецкий поток через Черное море. И тогда есть возможность как бы полностью отключить этот транзит российского газа через Украину. И это, конечно, связано с политическими тогда рисками для Украины. Мне кажется, об этом нужно в первую очередь говорить, что вот есть такой политический, может быть, даже военный риск во всем этом. Потому что очень много говорится, мне кажется, лишнее говорится о каких-то экономических выгодах. Например, часто в Германии я замечаю, что многие говорят об оплате, которая Украина получает за транзит российского газа, но мало кто говорит о том, что большая часть этих денег, которые Украина получает за этот транзит, он идет в инвестиции, в модернизацию, в существующей газотранспортной системы. То есть выгоды на самом деле для Украины не такие большие, как это кажется по цифрам, если только взять оплату транспортировки газа и не включать туда расходы. Поэтому вот этот геополитический, я бы даже сказал, военный риск, он здесь наиболее настораживающий. Почему Германия не разделяет эти риски, на ваш взгляд? Ну, там есть как бы некая традиция рассматривать бизнес, как он понимается в Германии, и политику отдельно. Ну и нужно сказать, что просто там есть, например, Германия — это федеративное государство, есть земля Германии, Мекленбург-Форпоммерн, это вот северо-восточная земля, куда сейчас уже приходит Северный поток-1 и будет приходить Северный поток-2. И там вот этот проект создает рабочие места, земля получает налоги от этого, там строится инфраструктура. Для этой земли это очень выгодно, и там не интересуются большой политикой, и Украина это. И там есть как бы требования от федерального правительства, чтобы федеральное правительство учитывало интересы немецкой земли, а не Украины. Ну и то же самое, в общем-то, с энергетическими компаниями, которые говорят, мы не занимаемся геополитикой или там защитой каких-то стран, а мы хотим делать бизнес. Нам предложила Россия хороший, выгодный для нас контракт, и, пожалуйста, немецкое правительство, вы должны действовать в интересах Германии, а не в интересах Украины. И поэтому, собственно, такие люди, как Ангела Меркель, я думаю, она, в общем-то, остается другом Украины. Они как бы должны следовать вот тем, что им внутренние акторы, внутренние силы говорят в этом вопросе, который выигрывает от этого проекта. Дякуємо вам дуже, пане Андре. Сочох Саглунас, Андре Сумланд був з нами на прямому зв'язку, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Олеже, как вы думаете, вот 30 августа Зеленский уже посетит Вашингтон с официальным визитом. Вот постфактум Крымской платформы, постфактум этого соглашения по Северному потоку-2, чего стоит ожидать? Ну, здесь, конечно, очень большой объем, так сказать, предположений можно озвучить. Но прежде всего, я думаю, все-таки те вопросы, которые уже подготовлены, и это оборонные какие-то, да, соглашения, прежде всего, они будут озвучены в первую очередь. Если мы не услышим от Соединенных Штатов каких-то более таких больших заверений, я имею в виду, это может быть какие-то дорожные карты по вступлению ПДЧ НАТО. Это может быть какая-то более глобальная, серьезная поддержка с дорожной картой по Донбассу. Я не исключаю, что может быть какой-то и прорыв, в том числе по вот таким вопросам. Посмотрим, конечно, что будет 30-го. Опять же, вы правильно сказали, это символично будет уже после Крымской платформы. И в том числе, я думаю, не зря именно эта дата была выбрана. Вполне возможно, что и Крыма тоже может касаться вот, переговора относительно 30 числа августа. А что по Северному потоку-2?
Мы действительно увидели это совместное заявление США и Германии, где абсолютно нет никакой конкретики относительно того, что транзит газа через Украину после 2024 года, когда заканчивается контракт между Украиной и «Газпромом», не будет практически никаких конкретных механизмов препятствия или сдерживания России в этом вопросе мы не увидели. Почему и чего нам ждать, как нам сейчас действовать? Ну, смотрите, я бы, во-первых, сказал, что не был бы так пессимистичен в целом. Почему? Вот недавно было Европейским Союзом принято решение о том, что вот газопровод «Опал» не может быть наполнен более чем на 50% своей мощности одним поставщиком, одним независимым поставщиком. Я думаю, процентов на 90, что такая же участь постигнет и «Северный поток-2». То есть эта директива должна распространяться в том числе и на «Северный поток», на эту трубу. То есть 50% от мощности этого потока не дают полноту тех поставок, да, «Газпром», если не ошибаюсь, порядка 200 миллиардов кубометров поставляет в Евросоюз. То есть «Северный поток-1», «Северный поток-2» и «Турецкий поток» в своей абсолютной мощности не смогут прокачать весь этот объем 200 миллиардов кубометров. Поэтому украинская труба все равно, на мой взгляд, будет все равно как бы востребована. Возможно, не в тех объемах, но и на сегодняшний день мы видим тоже, что Россия создает искусственный дефицит газа, и в настоящее время цена на хабе в Нидерландах уже $484, потому что они не прокачивают сейчас тот объем, который законтрактовали через Украину, то есть искусственно занижают поставки, тем самым повышая стоимость газа, создают дефицит. То есть, но все-таки какая-то часть используется. Я думаю, то есть, что здесь все-таки не все будет так пессимистично, и в том числе я рассчитываю на то, что у США все-таки есть пару тузов в рукаве относительно. И я думаю, вопрос все-таки еще не закрыт Северным потоком. Ну вот республиканцы, члены Банковского комитета Сената США, сообщили Минфину, что собираются блокировать назначение ведомства 2 кандидатур, пока администрация не введет санкции против компании Nord Stream 2. Давайте послушаем их цитату. Газопровід «Північний потік-2» прямо завдає шкоди безпековим національним інтересам США та наших союзників і партнерів. Якщо він буде завершений, проєкт збільшить шкідливий вплив Владимира Путіна на Європу, дестабілізує крихку безпеку України та заохотить Росію до нової агресії. Саме тому США, як у часи адміністрації Обами, так і Трампа, рішуче виступали проти ПП-2. Советник министра энергетики Украины Олена Зеркаль настаивает, что «Северный поток-2» может не заработать, несмотря на договоренность Германии и США по этому газопроводу. Об этом она заявила в интервью Deutsche Welle. Вот ее цитата. Говорити про те, що це угода, то це дуже голосно, тому що це фактично рамкова домовленість, яка має ще бути наповненою заходами. Тут є питання щодо того, чи буде сертифікований Nord Stream 2 як оператор. В самій угоді Німеччина каже про те, що вони будуть дотримуватися духу та букви європейського законодавства щодо застосування до Північного потоку всіх норм та вимог 3-го енергетичного пакету ЄС. В Евросоюзе положительно оценили находчивую реакцию Украины на соглашение США и Германии по газопроводу, сообщает Политика. После того, как США и Германия опубликовали текст соглашения, Украина объявила об инициации консультаций с Еврокомиссией Германии по поводу Северного потока в соответствии со статьей 274 соглашения об ассоциации с ЕС, говорится в материале издания Политико. Давайте послушаем их. Країна-партнер, яка сподівається одного дня приєднатися до ЄС, нарешті насмілилась встати і відкрито вимагати, щоб Комісія і Німеччина, найбільша і наймогутніша країна-член ЄС, поважали її права. Как вы думаете, действительно ли конгрессмены смогут повлиять на ситуацию и попрепятствовать запуску Северного потока-2? Вполне допускаю, так как в Соединенных Штатах Америки, конечно же, есть также несколько центров влияния, да. Минимум это республиканская партия в противовес демократам, которые сейчас находятся у власти. И в самом Госдепе также есть несколько
разных мнений по вопросу, в том числе Украины, Северного потока и всех соответствующих. Пане Олеже, у нас есть сейчас телефонный звонок. Пан Михайло Гончар с нами на прямом зв'язку. Я предлагаю подключить его к нашему эфиру. Президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Михайло, вітаємо вас. Салям алейкум. Алло. Пане Михайло, алло. Сорвался, к сожалению, у нас телефонный звонок с паном Михайлом Гончаром, президентом Центру глобалистики «Стратегия 21». Мы попробуем еще раз его набрать. Да, относительно санкций, которые может ввести Соединенные Штаты Америки. Действительно ли вы считаете, что, как говорит Зеркаль, на этапе лицензирования, на этапе страхования «Северный поток-2» вполне себе может и не запуститься? Вполне допускаю такой момент, так как уже такие санкции были. Да, до настоящего времени мы, к сожалению, не знаем всех подковерных договоренностей, которые были между Байденом и Путиным на их встрече. Но, на мой взгляд, все-таки этот вопрос пока Байден не педалирует, я имею в виду, не ускоряет его торможение, да, не тормозит Северный поток. Значит, наверное, что-то, какие-то договоренности по этому вопросу были. Посмотрим, что будет дальше. И все-таки, как Россия анонсирует начало его работы в октябре месяце, то к тому времени еще может очень поменяться многое. И в том числе с началом работы Конгресса в США и вот таких вот внутреннеамериканских перетрубаций в политикуме. И как в нынешней ситуации действовать украинской дипломатии? Мы же видим, что действительно ряд украинских политиков обвиняют Запад, наших западных партнеров в том, что те поступаются украинскими национальными интересами. Насколько это корректно? Ну, конечно, каждая из стран Евросоюза, прежде всего, и в Россию в целом, прежде всего, смотрят на свои интересы. И это, в принципе, естественно. Если Германия хочет быть внутриевропейским хабом, да, газовым, то она, собственно, делает все для этого возможное. И пока она находится уже на конечной стадии реализации данного проекта вместе с Россией. Поэтому нам, как обычно, нужно отстаивать свои интересы на всех международных площадках, доносить свою позицию вместе со своими союзниками, допустим, по Северному потоку, это Польша, и делать это постоянно, как бы не... Я вижу, к сожалению, большие провалы во внешней политике Украины последние 2 года. И вот правильно сказал один из выступающих вот в вашей программе о том, что мы, к сожалению, на мой взгляд тоже, я поддерживаю это мнение, последние 2 года просто потеряли во внешней политике, просто потеряли. Да. Пан Михайло Гончар вернулся к нам, давайте подключим его к нашему эфиру. Пане Михайло, чуєте нас? Вітаю. Так, доброго вечера. Так. Теперь я вас добро Пане чую. Михайло, сегодня стало известно, что республиканцы, члены Банковского комитета Сената США, сообщили Минфину, что собираются блокировать назначение ведомства 2 кандидатур, пока администрация не введет санкции против компании Nord Stream 2. Насколько это реально в нынешней ситуации? Ну, тут не буде негайних дій завтра по перегляду позиції Білого Дому. Але безперечно, що це матиме свій вплив. Тим більше, що згідно американського законодавства, кожні 90 днів адміністрація, тобто Державний департамент, готує звіт по прогресу щодо санкціонування Північного потоку-2. Попередній звіт, який, так би мовити, викликав негативну реакцію в Сенаті, був 18 травня. Тобто наступний звіт має бути в серпні місяці, от десь там 18-19 серпня. І тому не випадково, що саме зараз з'явилась ця ініціатива групи сенаторів. Слід згадати, що подібна ініціатива вже мала місце якраз після попереднього звіту Держдепу стосовно блокування призначень в Державний департамент. Тобто зараз конгресмени в цілому розширюють свої, так би мовити, внутрішні санкції проти адміністрації. І це якби не розрахунковий сценарій, насправді, для Білого Дому,
Тому що вони, очевидно, вважали, що зміна американського підходу в цілому не викличе серйозних внутрішніх турбулентностей. І тим більше такого характеру, коли, по суті, блокується робота адміністрації. І очевидно, що якби ситуація буде ще дуже непростою у подальшому. Недаремно зверніть увагу, що навіть президент Байден, коли заходить мова про Північний потік-2, він, як і раніше, підкреслює, що він поганої думки про цю оборудку. Тому він, очевидно, залишає для себе ще такий свободу маневру для того, щоб, можливо, переглянути підход. Тому історія не закінчена ще. Но і тем не менее, цей лист групи сенаторів дуже показовий. Да, но тем не менее, вот как вы оцениваете это соглашение, которое было подписано между Соединенными Штатами и Германией? Я помню, что мы с вами обсуждали этот вопрос в нашем эфире в студии, и тогда еще не было этого соглашения. Мы размышляли вместе о том, что может быть в нем. И сейчас появляется это соглашение, где абсолютно нет никакой конкретики относительно предоставления Украине гарантий транзита через нашу страну. Как нам теперь быть с этим документом? Ну от його не потрібно називати соглашенням, угодою, тому що насправді це спільна заява, яка по суті реально не має навіть ніяких юридичних наслідків для сторін цієї заяви. Ні для США, ні для Німеччини, насправді. Якщо почитати, то там дуже м'які формулювання і такого умовного нахилу. Ну, тим більше воно не має якоїсь юридичної сили для нас, і, відповідно, з українського боку і прозвучало несприйняття цих підходів. І якби в цьому контексті теж рано кричати, що все пропало, і що нас там здали. Ну, така от є боротьба, яка має, так мовити, і внутрішньополітичний вимір в Сполучених Штатах, і зовнішньополітичний. Знову ж таки, тут спрацював ефект резонансу. І нерозрахунковий цей резонанс у ініціаторів ось цього такого американо-німецького умовного примирення, яке працює на користь росіян насправді. Цей резонанс, він виявив негативний для адміністрації. Він виявився значно потужнішим, ніж на це розраховував. Що стосується нас, то, в принципі, якби в час щось є, і до візиту президента України до Сполучених Штатів, і, власне кажучи, потім у нас зберігається наша аргументація і наші можливості, особливо після рішення Європейського суду від 15 липня по справі Німеччина проти Польщі, показати, що насправді якби є інші виходи з цієї ситуації. Например? Не порушуючи там, наприклад, те, що ті газопровідні маршрути, які були збудовані Росією, питання ж не тільки в Північному потоці-2. Є і перший Північний потік, є турецький потік, маскований по території Європи під назвою Балканський потік, що вони мають відповідати на основі рішення суду Європейського Союзу від 15-го законодавству ЄС. Тобто вони не можуть експлуатуватись на 100% потужності. А тоді, якщо їхнє використання буде обмежено згідно газової директиви Європейського Союзу, а Німеччина член Європейського Союзу, і має діяти згідно рішення суду, базуючись не на абстрактному, а на конкретному принципі солідарності, енергетичної солідарності. Тоді, якщо такий підхід буде, візьме гору, відповідним чином буде оформлений і на рівні Європейського Союзу, і за підтримки Сполучених Штатів, то, власне кажучи, це оптимальний вихід для всіх сторін. Тоді ми зберігаємо свій існуючий статус-кво, принаймні. Да, то есть... І тому якби тут є простір для маневру, що називається. То есть Зеленский во время своего визита в Вашингтон уже должен поехать с четкими формулировками, чего мы хотим и как мы видим урегулирование этой ситуации? Питання тут не тільки з чим поїде президент до Вашингтону. Звісно, що він має мати відповідний портфель бачень там і
деяких варіантів. Тут питання йде в рутинній роботі одночасно декількох напрямків. І з Європейською комісією, на тлі, знову ж таки, як я сказав, ситуації, що зазнає змін після 15 липня. Ну і, власне, самими Сполученими Штатами, де можна цілком логічно і раціонально пояснити, що підхід, сформульований в спільній заяві німецько-американській, він не відповідає ні інтересам Сполучених Штатів, ні України, да і, власне, Європейського Союзу. І що він має бути переглянутий не з точки зору, там, скажімо, відміни цієї спільної заяви. Вони зробили її, нехай вона буде. Я сказав, що вона не несе юридичних наслідків, бо це не є якась міждержавна угода там, чи договір, який там з одного боку затверджений, ратифікований Сенатом, з Конгресом Сполучених Штатів, з іншого боку Бундестагом. Ні. Тому просто необхідні відповідні корекції і доповнення, тому що з'явились нові можливості. От десь такий підхід міг би взяти гору. Тому попереду, якби, спекотне літо ще не завершилось, і в політичному відношенні так само. Дякую вам дуже, пане Михайло. Чохсаг у нас Михайло Гончар був з нами на прямому зв'язку. Президент Центру глобалістики «Стратегія-21». А гостем нашої студії був Олег Батюк, правозахисник. Вітаю вас, пане Олеже. Чохсаг у нас, что нашли время и приехали к нам в студию. Я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на несколько минут. Далее вернемся в эту студию и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Сегодня ваша поддержка помогает нам продолжать нашу работу на информационном фронте. Корушкинджи. Сем дефне еленас мені қабірде. Азиз Украинамнан кеныш чөл торынде. Ишітілеп ве көрініп тұрсын. Озы үйле кең чөллер, қайнақ нер еңілдісі, ұчырымлы сайыллер. Озы душман қаныны ақызған сон деңізге, чеменлерні ве қырларны терк етіп yer yüzünde. Men Tanrıға yol tutarım, kalben dua etmek için. Şimdi ise Yaradanны bilmeyim men akçın. Defne eyleniz ve kalkınız, buğavlarını uzunuz. Halis düşman kanını hürriyet üzerine suzunuz. Ulu serbest ailenizde unutmanız meni de. Hayriyetli sözünüzde tutunuz hep hatırda. Марифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майсының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kair üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytıp kelgen son, başta Baku şehri
шерінде нешіретілген «Хаят» адлы газетада муарир олып чалышты. Соңра Қарасу базар шерінде Абдурашид Медиев ле бераберлікте Ветан Хадимы намында газета чықардылар. Асан Сабри Айвазов Ветаны Қырымға авдет олған сон 1913 сенесінден башлап Қадими Бақчасырайда Исмаил Газпралы тарафындан чықарылған Терджиман газетасында чалышы башлады. Исмаил Газпралы 1914 сенесі вефат еткен. Соңра Асан Сабри Айвазов Терджиманның баш муарирі олды. Соңра о Ахмеджит шерінде Миллет деп адландырылған газета нешір етті ве айны заманда Қырым Милли Құрылтай рейсі вазифесінде болынды. Асан Сабри Айвазов публицист олмақ ле бераберлікте эм язычы, эм драматург, эм де ажайып эдеби терджиман еді. Аннечігім нердесін, кел, неден bu алға қалдық, кебі беди есерлер ле бір сырада Иван Тургенев, Антон Чехов, Лев Толстой, Авропа эдебиятындан Кнут Гамсун, Ленгвили, кебі муэлифлерінің ишлеріні Қырым татар тіліне терджиме етті. Асан Сабри Айвазовның ижади өмір фаалиеті ғайет күрлеген вақытта о большевиклер тарафından репрессияға ұғырап 1938 сенесі апрелінің 17-сінде вақшыжы өлдірілді. Асан Сабри Айвазовның «Неден буалға қалдық» пьесасындан күчік бір парча. Сейдбек, шымды біз не ішлейлім? Авропалыларның культурасы фенадыр дие жайыл мақалалым. Абдулислам, хайыр евладым. Хоша сим хоша. Азрети Фахири Каинат Эфендіміз саллаллаху алейхи веселлям бешіктен мезара қадар илім араңыз бұйырдықлары кебі, илім нереде олса да гидіп алыныз бұйырмыштыр. Авропалыларның илімі ве марифыны, финуни ве санайысыны алыныз. Ихтират ве кешфиетлеріні де огреніңіз. Милли мектеплерімізде соқыныз. Анализаныңызға терджимейдіңіз. Бинаен алейх Авропая гидежеңізде бір-біріңізе лисаны милли бұлынур ісе, сізе бұйық бір силядыр. Әр ерде сызы селаметі чықарыр. Еліңізде исламиет лисан кебі бір құвет олыр ісе, Авропаның атешы сызы яхамас. Мамафих не Франкистанның Парижі, не Алманияның Берліні, не де Ингілтерінің Лондрасы, не де Авропа майшеті миллет ве қавмиетіңізі ұныттырамыз. İşte bizim fıkrımız budur, evlatlarım. Kırım cennet değil dostlar. Berilse de Allah'dan, mında çoktan ne uriler, ne melekler kalmağan. Kırım cennet değil dostlar, siz cennetke kızmanız. Allandırıp bağlandırıp, yalan resim sızmanız. O tek Karadeniz değil, sazlığı var, golü var. Suvundan tuz damı kelgen, kavrap kalgan çölü var. Dülber olup korunse de, karağından tışından, Kasım ayı kırgenden son, can tomulur kışından. Kırım cennet değil dostlar, pek horlanğan denişken, mında nice yol ayrılıp, nice yollar kesişken. Nice yıllar mında ayak basmağan kalmağan, selbilerge torbalarını asmağanlar kalmağan. Nice yıllar yeşilada oğan kervan sarayı, yemiş bitken bağlarında, çöllerinde korayı. Zehirlaçsız bereket yok, bahçesinde bağında, suf kalmağan karasuvda, salgır degen ağımda. Kelmeşeknin er bir soyu alayım dep tırışkan, kentler koylar boruqsızgan, tutunlerinen kırışkan. Kırım, Kırım, bir zamanda belkim cennet edin sen. Endi ise cenimnin kapısına geldin sen. Kaytıp kele sana yanı can verecek tamırın. Şu tamırın ile bağlı er bırgıdan, er sırın. Kırım,
Seni kurtarırmız, son maksatha yetermiz, ya da senday taptavırda olup sonup ketermiz. Kırım, belkim birevlerge sen bir cennet mekansın. Bizge ise cennet değil, Kırım bizge vatansın. Assalamu alaikum, hayırlı akşamlar, saygılı ATR телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам ve nevbetteki bölümümüzді біз Қырым татар тілінде алып бара жақмыз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерларына тақдим ете. Біз жанлы yayında çalışқанымызды мен да бір кере әрбірімізге хатırlatam. 067 63 46 130 bizle Viber vasıtasıyla demek bağlanmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz. atr.tv buyurunuz bizlerge telefon açınız saygılı dostlar. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. Biz ise nevbetteki 30 dakikani Kırım tatar tilinde alıp baracakmız ve sonki bizlerini meraklandırgan meselelerini Kırım etrafında yüz bergen hadiselerini ve çeşit türlü memleketlerinin ve devletlerinin Kırımga binayen münasebetlerini laf etmege planlaştırdık. Bizim studiyamızga Türkiye'den İstanbul Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı Celal Bey içten bağlanması gerek. Galiba bağ uzuldu ve o şimdi bizle bağa çıkıp olamağanını muharirlerimiz mana kaydeteler. Biz şimdi onun da bir kere bağlanmağa tırışacakmız ve subjetimizni alıp barmağa planlaştıramız. Ve elbette ki böyle esas haberler sırasında sonki vakitleri malum olğanı gibi Kırım platforması etrafında çok haberler peyda ola. Elbette ki biz bu meseleni yayınlarımızda erkun laf edemiz. Çünkü sonki 7 yıl içerisinde Kırım yönelişinde böyle mühim hadiseler ve mühim yapılgan hareketler sırasında elbette ki bu teşebbüs oldu. 7 yıldan beri Ukrayna ana kıtasında bulungan Kırım Tatarlar ve hususan bizim liderlerimiz bu gibi platformanın tızılması gerek olğanında ısrar etediler. Zira bildiğinizge göre 2015 senesi Donbas boyunca bu gibi platformalar tızılgen idi. Birinciden Donbas boyunca Minsk anlaşmaları kuruldu ve bu Minsk anlaşmalarına göre Donbas'ın nasıl etip Ukrayna erkanına kaytacağını belirlegen maddeler mevcut ve bundan da gayrı Donbas'taki vaziyetini iyileştirmek ve vaziyetini değiştirmek için 4 liderlerinin iştirakı ile olğan böyle Normand formatı tızılgen edi. Ve bu Normand formatında ne de Minsk anlaşmalarında Kırım meselesinin koterilmegeni elbette ki demek birçok Kırım Tatarlarının liderlerini Ukrayna ana kıtasında bulungan siyasi erbaplarını, siyasetçilerini çok açıvlandıraydı desem yalan olmaz. Çünkü hakikatinde gerki bir işgal etilgen topraklar etrafında bir müzakereler olsa yani için diğer toprak etrafında bu gibi müzakereler yok degen sualleri elbette ki beriliydi. Ve hani şu sebepten Kırım etrafında da bu gibi platformanın tızılması zarur olğanını daim aytaydılar. Ve nihayet 7 yıldan sonra Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin teşebbüsünen bu gibi platformanın tızılacağını biz öğrendik. Men hatırlatam bu gibi teşebbüsünü Vladimir Zelenskiy Birleşken Milletler
genel toplashuvunda çıkışında aytkan edi ve o vakitda çeşit türlü memleketlerine iştirak etmege çağırdı. Şimdi de çok az vakit kala zaten 23 Avgust günü ötkürülmesi zarur bu platformanın ve o sebepten kun-kunden yanı haberler peyda ola kun-kunden biz endi bu platformada aynen kimin nasıl ülkelerinin ve bu ülkelerinin hangi bir temsilcileri iştirak edeceğini öğrenemiz. Şu sırada alıngan haberlerge göre elbette ki Kırım platformasına böyle hücumlar de devam etem de böyle teşvikatçı hücumlar, informasyon hücumlar ve hatta şantaj ve tehlikeli böyle bir aletlerini kullana eken işgalci devlet, tecavüzcü devlet Rusya bu hafta Ukrayna dış işleri nazirleri birçok kereler, nazir muavinleri birçok kereler aytıp geçtiler ki sanki Rusya çeşit türlü memleketlerini, hususan Garp memleketlerinde olgan özünün bu lobilerini çalıştırıp devlet yolbaşçılarının ya da üst seviyede olgan devlet temsilcilerinin Kırım platformasına kelmemeleri için hareket yapaydılar. O sebepten mına bizim de beklentilerimizge göre 23 Ağustos'tan evvel elbette ki bu gibi ataklar da çoğlaşacaktır ve aynen bu sebepten Ukrayna Dış İşleri Nazirliği da bugüne kadar bugün endi iyul'nun 29'u da bugüne kadar ne için demek bu platformaga kim katılacağını, kim koşulacağını açıklamaylar. Anlağanımızga göre bu böyle tehlikeli meselelerden bağlıdır. Yani Rusya'ya böyle atakları yapması için imkan vermemekle bağlıdır görgenimizge göre. Fakat rakamlarını kenede aydınlatalar az olsa da misal olarak geçenlere Ukrayna Dış İşleri Naziri Dmitry Kuleba endi Kırım platformasına 28 memleket ve çeşit türlü halkara teşkilatlar koşulacağını bildirdi. Aytkanına göre şimdi bu memleketler ve bu halkara teşkilatların Kırım platformasında kabul edilecek vesikanı tasdiklay ekenler ki bundan evvel alıngan haberlerge göre Kırım platformasında böyle Kırım Kartiyası dep adlandırılgan, Kırım Deklarasiyası dep adlandırılgan bir vesika kabul edilecek eken ve Dış İşleri Nazirliği Kırım'da Ukrayna Prezidenti temsilciliği bu vesika üzerinde çalıştılar uzun müddet devamında ve şimdi platformaga koşulacak memleketler bu endi vesikanın tanış olalar ve bu vesikanı tasdiklaylar ve platformaga kelgenden sonra bu vesikаны imzalayacaklarını ya da ona destek göstereceklerini görmek mümkün olacaktır. Men şimdi beraberlikte Dmitry Kuleba'nı dinlemege teklif ettim.